Akşam hayır olsun. Bugün bizde yine düştük yapma bir online masterclass. Bugün bizde çalışacak Andriy Georgi. Angızı üretici Komarat Resim Okulu'nda. Bugün bizde adına aksın taşır. Adısı aksın Resim Okulu taşır Дмитрий Иванович Саласин. Добрый вечер. Сегодня у нас очередной мастер-класс. Творческая студия Колай. Мы рады, что многие из вас начинают уже потихоньку присоединяться. Баку Георгий, Аушам Айролсун, Аушам Айролсун. Вот, ждем присоединений. Яклашин, Катылын bize. Sanırım hani dünkü günde olacak bir iyi, böyle interes bir iş. Hangisini tebrik etsem söylemeye size gösterişken bağışlayacak. Andriy Georgi. Söyleyeceğim Rusça'da. Сегодня у нас замечательное событие. Мы делаем мастер-класс. Значит, основа его это псевдогобелен. На основе гобелена. Гобелен имеет огромную, большую, глубокую традицию еще с египетских времен. Сегодня мы делаем псевдогобелен. Вот. Опять же, учитываем наши традиционные какие-то моменты etnические. Türklere de söyleyeceğim. Akşam hayırlı olsun. Sanırım katılışlar çünkü bugün yaparız gobelen. Yaklaşın, oturun. Bir saatin içinde sanırım hani çok yeni siz göreceğiniz, duyacağınız, hem da öğreneceğiniz. Опять же на русский перехожу на язык свой второй родной. Значит, какие ингредиенты у нас сегодня? Сегодня что нам необходимо, что у нас сегодня понадобится для нас? Это основа. Вы на экране там видите, это какая-то твердая плоскость. Это может быть USB, может быть DVP, DSP, может быть, ну, впоследствии CDR, CD, шучу. Но сегодня мы взяли фанеру 1 сантиметровую. Это основа. Значит, нам нужен клей ПВА, краска гуашевая. Вот. Кисть, ну и дополнительные какие-то еще элементы. Колера уже давно размешаны, подготовлены. Почему? Потому что в час мы должны как бы вот вместиться в этот час для того, чтобы показать, что же сегодня будет декоративно, что такое декоративно-прикладное искусство и что такое все-таки сегодня psevdogobelen. Bugünkü günde bugün akşama biz isteriz yapma bir güzel bir iş, bir ustıcı bir iş. Gene Gagavuz tarafından naşı biz yapacağız bugün bir güzellik, neyse güzellik. Bugün olacak bizde biz yapacağız gadulka olsa kavuşunca gadulka önce derler. Gadulkayı. Var susak orada bizde. Gene Gagavuzların arasında hepsi bu predmet tarafından hepsi bulunurlar. Da bugün Andriy Georgi gösterecek size bir online masterclass. Georgi selam, akşam hayırlı olsun, привет. Привет. Привет selam hepsine. Bugün ben sana seninle göstereceğiz Javanca yapma псевдогобелен, как можно сделать псевдогобелен. Кстати, в декоре, в квартире это одна из самых интересных оригинальных вещей.
Если многие из вас этому делу научатся, этому искусству, это будет очень круто. Ну, а если какие-то сложные моменты или какие-то вопросы у вас появятся, обязательно задавайте их, будем на них обязательно отвечать. Наши бессиявчистые щенды. У нас уже все подготовлено. Георгий Анна, Безянян, Чалшес, наши апеши, не суишли, не судуганси. Ванджа Руща, Ванджа Гагауща. Буду говорить по-русски. Меня зовут Георгий Андреев. Заканчивал Одесское художественное училище Грекова. В данный момент работаю в художественной школе имени Дмитрия Савастина. Учу детей. Занимаюсь по возможности творчеством. Вот это вот дело, что мы сегодня вам будем показывать. Такое немного переделанное на современный лад гобелен. Поэтому называется псевдогобелен, потому что он выполняется не нитками, как оно традиционно делается, а берется опилка, прокрашивается, вмешается клей, и все это вылаживается в какую-то там работу, композицию, так. Основа сегодняшней композиции. Расскажи, пожалуйста, вот почему именно эти предметы, именно эти инструменты, или вообще почему такая тематика, в принципе? Наверное. Тематика — это мой родной край, это очень близко мне. Я рос, видел эти вещи, мне это очень приятно изображать. Вот. Что еще сказать? Ну, хочется все-таки поддержать немножко наш родной край, потому что кто, если не мы, будем показывать эту красоту. Вот. Как-то. Самое интересное то, что есть возможность у каждого из вас, кто к нам потихонечку вот подключается, не забывайте задавать вопросы, есть такая возможность сделать, в принципе, любому. И это декоративно-прикладная композиция, искусство, декоративно-прикладное искусство. То есть эту дисциплину мы преподаем в художественной школе. Она, в принципе, является обязательной в программе. Вот что сейчас делают наши апартищенды? Георгий, вот тищенды, это клеевая основа, да, я так понимаю? Да. Тищенды клейлан, Грунтуется. да, грунтовка, грунтуется основная плоскость для того, чтобы все остальные материалы сопутствующие легко могли приклеиться. Итак, у нас есть один час. Бездавар сал бирса, бекин бирсат, он так как бекин yerine. Lazım yetiştirme yapmak diye bu gözleri de göstermezse nice vancı yapma, naş var yerlerinizde yanlışık vancı yapma bir güzel bir iş. Это можно сделать, вернее, сотворить дома у себя, ну, особенно сейчас. Почему? Потому что, понимаете прекрасно, и хотелось бы опять в очередной раз напоминать о моментах, то, что происходит на планете, на Земле. Но реально именно в данный момент можно это сделать дома, сидя спокойно в своих домашних условиях, вот такую замечательную, шикарную вещь. И я даже не боюсь назвать это произведением искусства, потому что любое то, что действие происходит вживую от ruki, Naş Vancı yapma canlı yerlerinden kendin bana bir yabancı söyleyeyim bana hani bu tamamdır büyük bir iş. Yani duyular can kuvveti. Ниже ben duyuyorum hani nasıl duyuyorsun siz de duyarsınız. Итак, у нас происходит первая прослойка, вернее уже начинается первый этап, вернее второй уже этап, это цветовое решение, ну и дополнительно то есть мы делаем объем. Жорж, скажи мне, пожалуйста, как ты пришел вот к тому, что можно было, оказывается, сделать псевдогобелен? Ну, я, понятно, что не являюсь ткачом, потому что гобелены ткут, правильно, сколько я знаю? Но, видимо, это очень сильно как бы близко тебе, ну и не как бы не имея станков, да, пока как бы сами, ну, гобелены делать. На данный момент нашел все-таки какой-то выход, вот эту интересную технику, которая реально показывает, что это реально очень сильно похоже на гобелен. Как дошел до этого вообще? Дошел, дойти как бы, это очень громко сказано. Этот предмет нам преподавали в училище. Вот. И как бы
как бы упростили вариант исполнения гобелена вот в таком вот исполнении, так скажем. И первый раз, когда я это все делал, как бы пробовал, там нас учили, я заметил, что этот материал очень такой теплый, можно сказать. От него исходит такое тепло, уют. И делая вот какую-то композицию, какую-то работу, она в итоге получается такая вот комфортная, что ли, можно сказать. Смотря на нее, такие, положительные такие эмоции получаю. Ну, скажи, пожалуйста, что ты смешал? Вот какие там все-таки, как ты все, вот пропорции, ну не знаю, как это делается, чтобы знали, может быть, кто-то захочет это сделать у себя дома, в домашних условиях. Абсолютно несложно, абсолютно. Берется любая тара, и в данный момент я взял бутылку, обрезал ее, берется опилка, клей ПВА и гуашь. Это все смешивается, получается вот такая вот масса. Массу, да. Вылаживается. Толщина вот данного вот... Толщина максимум 3-4 миллиметра, больше нет смысла толщать ее там. То есть необходимо просто достичь вот какую-то фактуру, да, получается? Да. Ну, фактуру сам материал дает. Единственное, не надо там мудрить, там толстым слоем смысла нет, она начинает трескаться. С практичной стороны это вообще нет смысла. Это делается максимально тонко. Ну, тоньше, чем 3-4 миллиметра оно не получится. А опять же, вот я вот наблюдаю за работой Ибн Бакером Мерси Аперсом, я когда burada lazım makabiraşık olsun kuvvetçin yapma resim de için zem hep kadar bir şlam içinde bilesin, ne sen öğrendim. На русском скажу, что все равно, ну, может быть, какие-то необходимые навыки рисунка здесь необходимы, да, чтобы достичь какой-то формы. Хотя не столь важно, да, как бы иметь мощную, плотную академическую школу. Но в любом случае, там, неважно, пусть это будут круги, эллипсы, там, но в данном случае вот есть какая-то форма, есть какая-то задумка, есть какое-то композиционное решение. Вот, это важно. Ну, я думаю, что даже дети могут простой цветочек, да, вот в данной технике здесь цветочком, или чашку, может быть, или попроще формы. Ведь это возможно сделать, правильно? Вполне. Эта техника как раз может заинтересовать любой возраст, поколение, не знаю, как правильно сказать. Потому что это очень, как бы, nесложно сделать, так скажем. Я извиняюсь, keserim lafını söyleyeceğim Teşin Gagavuş'a. Bu bugünkü işi aksine yapacak Teşin Georgi Andreyev. O kalacak bizde burada Zana Studias'ta kolay. Bulduk bir yer, ben de doğru aşağı. Ben diyeceğim, belki düşünerdik bir davayet konuda ne yapacağız diye bu işi açan o başa çıkonu. Yapacağız ondan saat. Судя Беларуша, можно, значит, вот в данную вот работу вживить сзади механизм и сделать из этого часы, там, или еще что-то очень интересная вещь, или даже оставить вот так, как в форме гобелена, псевдо-гобелена. Это интересно. Bileceğim hani Georgi Bun Görkepçik çalışır, yapır, alır renkleri, angları pek yaklaşık bize gagavuzlarda. Я все жду, когда у нас подключится Никита Зорков, чтобы поговорить, что такое гадулка и какое оно имеет отношение к гагаузам. Вполне возможно, что можно сказать, что это какой-то балканский инструмент, но вот хотелось бы, чтобы он подключился. Bakalım, будем в ожидании. Zora, ben bileyim sen gagavuşta var desle. Nичего. Sen bana gerçekten resim okulda bir işler, öğretirsin uşaklara. Kimler kere hep kadar makabir 30-40% bir hep kadar edersin onların ana dilinde, öyle mi? Şu Ama bırakmaya конечно laflar bir sonra söyleyeceğim. Bize biraz zor. Layetme Aris 100% gagavuşa zem yetişmer. Terminoloji, terminologiya, bilmem ki o laflar anglar biz
bilmiyorum. İçten katma onlar. Peki Türklerden bence çıkarma bu laflar da koşma Gagavuz lafına ama bilmiyorum bu olacak. Ama istemem de katma katılsın çok Rus'da dili. Belki ben diyorum hani geç vakit biz hep Gagavuz laflarını hep doğru yakşı sürer. Beraber de olsun güzel. Önce iştirsin de duysun o ana dilimiz. Şimdi istedim sorayım size bizde resim okulda resimde kaç var uşak? Orada. Bende 15 uşak şimdi öğrenirler. No, şöyle söyleyeceğim hani Gagavuz aralarında az var. Önce Bekim'de var mı bizim uşaklarla bizim analar babalarla devlet açık Rusça ben anlarım bir taraftan niçin. Ama sayarım bir taraftan hani bu dil doğru da. Ben söyleyeceğim bu belki benzer asimilasyon tarafına önce buna diyelim ama istemem da şimdi şakacı gene söylerim. Ни в коем случае нельзя рассматривать, söyleyeceğim русский, я не хочу рассматривать ассимиляцию в какой-то негативной форме. В любом случае, как бы там ни было, даже если брать наших предков, они откуда-то там далеко с Алтая или еще дальше ходили по планете и в любом случае там ассимилировались для того, чтобы выжить, или для того, чтобы получить какие-то новые знания еще. В любом случае, это неплохо, это нормально. Yok mu söyleyeyim bunun için bir şey bir dakika kötülük. İşime göre sen başarılırsın işi, kaltta bir açık sana. Гадулка şuna geç yerine şuna. Ben duyarım. Tamam, şöyle ben isteyeyim sorayım seni çok mu kurir? Te bu işte için. Ну, plan bir gün точно plan. Bir gün kurir ama söylesene ne anda önce onu asma. Dursun, kufnede ben duyarım hani bu iş halim bir yakışmış. O duracak ne sadece oraya da bence asasınız. Bu iş silinir, yıkanır, olmuyor bir şey olmaz. Yani onun içinde var bu pıva. Onun kapır bu boyu yani o yıkanır. Dabramır soyulsun. Da. O enda solumur, boya da solumur. Öyle de kalır. Te kurduğundan öyle de o açılmır boya solumur öyle de kalır. Ben sana söyleyeceğim te bu iş yaz, te bu işi teşinden sen çalışırsın. Ben söyleyeceğim uşaklara tamam en iyi olacak yapmaz ya. Bana göre bu pek büyük bir interes. Hem de açan ben bileyim hani başlayacağın açan işi. Olacak öyle yok mu söyleyeyim global tarafından ama hep olacak pek güzel. Daha çok renk var, savri katacağım. Bir iş da te uşaklara tamam. Olacak pek büyük bir interes ama söyleyeceğim de yaşlı insana. Bana gelecek. Getirç beraber. Söyleyeceğim Rusça шака тарafından кайфушечку. Потому что я чувствую, что вот эта работа, которая вот она вот потихоньку начинает проявляться, пока инструмент. Хочу же сказать, вот у нас подключается потихонечку Петр Капаклы, Колай Гельсен, Достлар, Ustalar, Петр Сауласан, sen bizimle anlaşık. Varsa bir soruşla sen bak ben bileyim hani Pетр Kapaklı o da bir sanatçı adam. Hangisi Komrat'ta da hep yürüyor uşakları. Çoğunu yürüyor. Nice bu yaşamakta, bu dünyada göstermek kendini tворчество tarafından. Peki varsa soruşsam söyleyeceğiz. Александр Милкан. Большой привет художникам. Я смотрю, начинается у нас поактивней. Многие. Привет, Сашка. Очень интересная вещь. Не стесняйтесь ни в коем случае, задавайте вопросы. Soruşlar var. Sizi ben bekleyeyim. Türkler de katılsın biraz. Niçin zem söyleyeceğim size. Tebutten biz bunu yaparız. Bu Alesber orada te göstereceğiz size naşo gadulka var. Orada bir susacık öyle. Orada parça alma da var. Hepsi renkler. Hazır yanlaşık bize gagavuzlara var. Yeşil de var. Tek bakın sarı da var. Sanırım hani boyalar hepsi göstericik несу bizde tabi. Значит, настолько мне самому интересно, хочу напомнить, что это такая возможность, вернее, показать, что такое декоративно-прикладное искусство. Это
так прикольно, когда все стилизовано. Я хочу спросить у Георгия стилизация. Насколько сложно стилизовать, допустим, сложные формы? Насколько сложно, допустим, сложный какой-то предмет, как максимально его упростить, стилизация, стилизовать его, чтобы он смотрелся и сохранял вот это какой-то общий посыл? Мне кажется, стилизовать намного проще, чем нарисовать грамотно построенную работу. Тут можно где-то поменять форму так, как оно тебе как бы в душе ближе, что ли. Глазу. Сохранить как бы вот... Да. И вместе с тем сохранить композицию изначальную. Очень много этих, так скажем, сейчас в данный момент натюрмортов стилизованные, и они очень хорошо смотрятся, так скажем, профессионально, приятно для глаза. Я скажу, как это слово у нас. Эстетично. О, вспомнил. Эстетика, да, вопрос эстетики. Да. Şimdi mesleğim bakıyorum hani yavaş yavaş kişinin gadulka bizde olur. Şimdi Getir susa. çekilirse susa yapma da bakalım neye gelecek. Yetiştireceğiz bir sahanın içine yapma bu işi. Savaşı seçtirmezdi. Savaşı bizim insan bekler. Naşı olacak diye bundan yetiştirmemek yaparsın. Birden bir şey söyleyeyim Gagavuş'a bilen ama söyleyeceğim Pala gibi. Bilemçika. Da. Bilen o Pala gibi. Önce de evlilik vakitlerinde önce de bu vakitlarda bizim babla analar Pala yaparlar. Pala teşinde bilen hep öyle de. Çıkar hep de. Yine bu iş ama teşinde açan biz şimdi adamlar angları yetiştiremeyenler birinci söyleyeyim listi. Yürüme bağları biz de işin yürüyendik. Yapma pükradan, bıvıdan, yapma gulaş alma katma oraya yetişin de yapma hep yetiştirme karavanlarına yapma onların işi. Bakalım. Ama kufneye sanıyorum yetiştiremeyeceğiz senin. İşi yıkama da dillen olacak. Gene şaka tarafına olaylar. Хочу посмотрите, как интересно разрабатывается композиция. Все равно есть какая-то компоновка, и она не какая-то, она реально хорошая компоновка. Стилистика традиционная. Pek öyle canım açılar. Hani bu işi hangisini sen başlayacağını bilmiyorum. Kazi bizde burada. Dana студиясында kolay. Вот, еще что, значит, вот эти все мастер-классы, которые мы стараемся делать от лица творческой студии, очень сильно надеюсь, что они дают какой-то позитив для развития, вот такие клевые моменты. Честно говоря, мне самому интересно, как оно все получится, хотя я уже видел работы, есть очень хорошие работы, вот, Георгия, которые вы можете, я думаю, впоследствии увидеть. Я даже думаю, что мы скоро их опубликуем. Даже где-то у нас есть какие-то фотографии. Мы ждем по-прежнему вопросов. Соршлара. В ожидании, я, конечно же, очень сильно ожидаю. Хотелось бы задать вопросы Никите. Вот жду не дождусь, как бы чуть-чуть, хотя бы какие-то исторические моменты в наших онлайн-мастер-классах. İsterim sorayım. Görgüsüne. Sen de şimdi çekilişlerine susakla. Doğru mu? Da. Baksana sen yavaş yavaş bu formaları yaparsın. Nice sen atırsın, sen alırsın sonra apilki, sonra atırsın guaş, boya. Kaç vakitle bekleme onlar olsun hazır yapmak diye bu işi. Ulan apilka boyasın. Bakırsın boyasın celem apilka. Boyanmadı hemen o son olur avaca. Ne sarı ne ister. Ulan boyansın. Ya açan kuru renkler bilen renk kalır. Olsa biraz... Da. Renkler kalır hep böyle. Onları kley ekslaptır, dişmer, solumer. Hem de önce biz ne söyledik. Sonra onu bence
Kurudun önceler vanca silme yıkama ondan olmar bir şey. İşmer. Хочу напомнить еще раз, что это мастер-класс по ДПИ. ДПИ это декоративно-прикладное искусство. Ага, вот у меня Сашка Мелкан. Сколько времени эта композиция будет держаться? Уже навечно. Söyleyeceğim Gagavuşa'da diye Alexander Mülkan sorar. Kaç vakit tutulacak diye bu iş hangisini sen tebin başlayacaksın? Kaç vakit vanca tutulsun? Kaç yıl? Bende var öyle söyleyeceğim yalan söylemeyeceğim bende var bir yaptım onu bak bitirdiğinden var yalan söylemeyeyim 92. yıldan bende var 92 yılçıka kaç? 8? 28 yılçıka? da bende var nesneler hani duruyorlar değişmedi bir şey hep öyle doğumlarlar bir şey değişmiyor. Понял. Сашка, я тебе сейчас отвечу на русском, Сань. А вот Дарья Бартунова, здорово, отлично. Дарья, обязательно задавай вопросы, будем отвечать. Фишка на самом деле очень крутая, очень классная. Напоминаю, декоративно-прикладная композиция, искусство. В общем, такие моменты очень хорошо можно применять в каких-то декорах, в каких-то дизайнерских решениях. Интерьер. Да, в интерьерах. Сам я тебе отвечу. Вот ты задал, сколько времени эта композиция будет держаться. Вот только что Жорик Георгий сказал, что 28 лет назад это первые его работы. До сих пор они есть, до сих пор цвет остается таким же, форма держится. Все зависит, конечно же, от хранения. Потому что даже, сам понимаешь, даже железо может быть заржаветь там в течение нескольких лет, если неправильно его содержать. Эта же вещь по практике Георгия есть уже, которая держится больше 28 лет. Я не говорю о столетиях, о тысячелетиях. Вполне возможно, что если хорошо сохранять, это можно сделать и увековечить. Не вопрос. Сань, ты главное учись. Михаил Пачи, Селям Сана Ушама Ролсон, и Мишка Безядер, молодцы. Гагауща Язбана, Гагауща Дайстем Влайди. Вот, ребят, этот контент от студии Коллайв, в принципе, больше старается, преследуем момент творческих каких-то решений, дабы как-то оторваться от внешнего мира и уйти немножко в глубину и постичь, ну, не знаю, бдение внутри себя, да, или, ну, это неплохо, это очень классно, кайфово. Я вижу, с каждым разом нам присоединяются, участвуйте, пожалуйста, в диалогах. Ben beklerim açan Gagauz'la. Desat Gagauz'la bütün dünyadan çekeçikler katılma bize. Soruş olsun. Зембиан söyleyeceğim ta рядом. Марина Парус, супер, спасибо. Гагаузча, Марина, тебе также спасибо, что врезалась, так сказать, в наш контент. Обязательно внимательно смотрите, что делает Андрей Георгий. Напоминаю, что это псевдогобелен. Возможность такую вещичку повесить у себя дома, не просто повесить, а и самому это сделать, у вас есть прямо сейчас, если вы сможете внимательнее присматриваться к действиям Георгия. Вот. Şimdi söyleyeceğim. Senin bir sorayım sana bir iş. Yan devrinde sen anlattın. Kaç yıl sen şimdi işlersin, çalışırsın Komrat Resim Okulu'sunda? O общий стаж cevaplarca söyleme. Öyle söyle büyük iş. Ne kadar vakit sen meslekte için çalışırsın? 3 yıldan ziyade var şimdi ben işlerim. Bana gelir daha çok. Dursana sen getir akılma kaç? Dur. 9 yıl olsa 10 yıl geri açan sen geldin de biz çalışardık orada tanımda resim okul tavlar. Dursana iyi şey. Bırak daha çok. Ben bilmem daha çok. Bende vardı перерыв ben mesletmeyeceğim. Vakit nаш. Şimdi söyleyeceğim. Дарья Братунова говорит, интересный формат у вас и Санкт-Петербург смотрит. Очень клево будет, если весь Санкт-Петербург в псевдогобелене будет. Это здорово. Класс. Мы рады, потому что в Санкт-Петербурге у нас тоже очень много есть хороших друзей. И, кстати, в Санкт-Петербурге есть, ну, я не знаю, наверное,
такой творческий пульс Российской Федерации. Я не хочу ни в коем случае не обидеть ее в другие города, но Санкт-Петербург это как раз именно та творческая энергия, которая, мне кажется, прям излучает на все постсоветское пространство. И за милость я вижу, что у нас Селям Жорик, Атанас Карачеваева. У нас нельзя каталды. Вот, браво, Марина Манжел. Манжел, вот знакомая фамилия. Марина Манжел, знакомая фамилия. Да, все, вспомнил. Марина, привет, спасибо. Так вот, насчет Санкт-Петербурга. Ребят, это, на мой взгляд, это не только на постсоветское пространство такая мощная, плотная творческая энергия. Но мне кажется, это и на планету Земля, потому что Питер, Санкт-Петербург, это реально мощь. Это кайф. Я когда, сейчас скажу, на 4-м курсе в художественно-педагогическом училище имени Репина у нас была такая возможность на целый месяц стажироваться и проходить практику в Питере. Была, я прям такое удовольствие получил, целый месяц я жил в Питере. Ну, как бы я понимал, был там и до этого, и после этого много раз был. Но те студенческие годы для меня это было, по-моему, одно из самых счастливых событий в моей жизни. Я так тащился от Невского, мы вот там в Эрмитаже везде, Пушкин, везде мы прошлись, это такой кайф, Мухинку. Вообще это кайф. Отдельный респект. Атанас Карачева, Селям Виталик, Селям. Atanaas Tebinda baksana ne su işi biz bugün yaparız da payı. Doğru gün yaparız. Bilmiyorum öyle bir iş. Şanslı da sayamam çoğu da önce yapsınlar. И yavaş yavaş üretiyoruz. Bekir maçan sen geleceksin Гагаузияда biz seninle портрет açalım. Bekir de скульптура tarafından yapacağız. Кстати, у нас не было мастер-класса по скульптуре в лепке хотя бы. Геннадий Коса, добрый вечер, мастера. Ну, до мастеров не знаю как. Ну, Генка, спасибо, ты всегда являешься таким топовым у нас. Марина Манжел, я твоя сестра, у меня... это все, нет, это неправда. Ты моя сестра, но по поводу остального, ладно. Я рад. Марина, кстати, очень хорошая вещь, посмотри вот то, что сейчас происходит. İçimde süreceğim biraz Гагаузия, она dilimde. Biz başladık. Наталья Станцой, супер, спасибо большое. Задавайте вопросы, пожалуйста, задавайте вопросы. Я вижу, появляется активность у нас здесь. Напоминаю, это Творческая студия Колай, Zana студия Скола. Всем Гагаузия Лаяди. Жора söyle bana. Ne kadar hem büyük maçlar bir şey yapma bu işi. Şimdi biz yapıyoruz ne kadar orada bize çıkardı. Ben saydım 50 santim bana gelirdi. 49 25 milimetre öyle bir büyüklüğü iş. Ne kadar daha büyük varmasını yapma. Bakar belki bir duvar yakışır mı bunlara? Yakışır. No var bir moment duvara onu yakışmıyor yapma birden. Lam olsun как вообще смеется? Söyle Rusça'da Гагаузия как laflar yok. Нужна твердая основа, то есть насколько вам позволяет основа твердая. Классная идея. Учитесь. Вот. Чтобы она как бы и чтобы ее не повело, желательно должно быть потолще что-то. То есть это основа, для которой, вот, например, мы хотим декорировать так стену, да, ну будем говорить хоть часть стены, где квадратура будет гораздо больше, правильно? Да. Значит, она должна быть четко, плотно ну не приклеена, но, как бы это сказать, привинчена к плоскости, к стене, например, да? Да, совершенно. И прямо на стене. Какая должна быть плоскость, вот основание какое? Может быть, сразу к стене можно будет клеить эту фактуру? Нет, она, к сожалению, ее надо положить горизонтально, выложить работает горизонтально. Это все выложить. Yaptıkça, teşhin söyleyeceğim Гагаузия, bu işi yapma da isterseniz onu duvara yapma, evde olsa içeride, hep kadar lazım yaptıkça yapma bu işi, здесь сон калдыржınız. То есть получается, допустим, я захочу здесь стену, это мне получается в комнате надо будет этот формат набрать, чтобы потом как-то не было сложности занесения, да? Совершенно. В комнате здесь засветить. Сколько времени на это уйдет? Ну, хватит, чтобы в эту комнату не заходить, ну, допустим, за неделю это сделать. Вполне. За неделю можно собрать это. Я сейчас возвращаюсь, Наталья Буц у нас. О, У племяшка. нас Измир, Селям, Наталья, Ванджи Гагаузия, Ванджи Тюркча. Очень классно. Согласен, Марина Семенова, классная идея. Вообще, это, я думаю, что это очередной шаг в творчество, в культуру.
Вообще, в последнее время, битки Вахтанга, в последнее время, особенно вот месяц, второй месяц особенно, начинаю получать удовольствие, когда нахожусь в 4 стенах. Это ни в коем случае не какая-то пиар-компания против, ну, за какие-то моменты, которые происходят за нашими стенами. Но так клево, когда ты можешь в своем маленьком мире что-то такое интересное создать. Кстати, между прочим, лично, ну, не хотелось бы сказать лично я, ну, наша группа, которая работает в студии Колай, мы откроем обязательно свои закрытые мастер-онлайн-классы. Это вы будете чуть-чуть попозже знать, где, ну, там будет информация, обязательно об этом расскажем. Сейчас же все это имеет, все это в общем каком-то большом, огромном доступе. Данное произведение искусства потом на продажу. Нет, ни в коем случае. Бующий бюнтю гна бисатмарес. Эти вещи можно сделать на продажу. Не вопрос. Заказать у Георгия и тематику, заказать стилистику, цветовое решение, не вопрос. Но данное произведение, тем бюнкю, я bu işe hangisi biz burada işler, sizler sanırsınız. Ben burada cevap için sırdır mağazından yer mağazımı değil öyle. Ben bu işlerim de bu bugünkü iş hangisini başarıcık Andriyej Георгий kalır bizde burada stüdyoda. Брамерим, вернерим kimsine. Абсолютно верно, все остается на территории Дома культуры города Камрад в студии Колай. На территории ДК, но в студии Колай. Абсолютно верно. Прям такой, так хайпуйте, очень интересно, такая скрытая реклама. Ну понятно, что все действия происходят у нас в ДК. Реально мы спрятались в любом случае, дистанционно все работаем, стараемся на расстоянии больше 2-3 метров, но как-то так. Региональную галерею передадите? Нет, ни в коем случае. Вернерис Берери, Букалер Бада. Региональную галерею мы обязательно это готовы похожее сделать, продать, покупайте, не вопрос, пусть будет. Хотя я знаю, по-моему, Эфирова, var mı size orada var galeriyede, resim galerisinde senin şeyin var orada, değil mi? İki var, ben bileyim, iki лям olsun. Между прочим, ответ Марии Семеновой. Между прочим, в галерее есть для работы Андрееша. Обязательно посмотрите в архивах, они там 100% есть. Я даже сам, по-моему, видел. Роман Кара. Андрееш, отец моего одноклассника, а ранее друга, также творческий человек. Спасибо тебе, Роман. Послушай, ну, знаешь, я вот такой вот интересный момент. За нас студия, творческая студия Колай, ну, стараемся, творчество это var, Игоресен var. Вот, это очень хорошо. Даже 4. Вот есть Юлиан, orada resim galerisinde var 4 tane снимков. Вот. Но это уже у меня останется здесь в студии. Есть еще много идей. Кстати, а вот 747. Böyle söylesene bana bir biraz janr tarafından yakışır yapan bir portre. Zorcana bence söyleme yani. İsyan soracağım diye şimdi yine soracağım. Bir laf Rusya bakalım şaş. Bu da zor olacak öyle. Думаю, что да. Хорошо, скажи, пожалуйста. Можно я скажу почему? Потому что эта техника не позволяет делать какие-то очень тонкие вещи. Все равно должны быть... Стилизация жесткой такой формы, да? Да, оно не дает возможности утончать какие-то тонкие моменты. В основном это пятна, вы видите, вот я что делаю. Игорю Каранфил взял каталог, селям. Вот, это сложно, получается, надо так, как бы, ну, стилизация не подразумевает под собой сделать какие-то более-менее жесткие, ну, сложные формы, да? Да, тонкие. Тонкие, да, будем говорить тонкие. Потому что материал не дает нам такую возможность, так скажем. Да, так вот, смотрите, по поводу сейчас, вот смотри, вот у меня тут интересно, Роман Кара, пригласите сына Андрюшу, он в школе чудеса, да, абсолютно верно. По поводу Андрея Георгиевича, да, в прошлом онлайн он сделал очень хороший, замечательный портрет. Кстати, потом остался, написал еще один портрет.
Значит, я упустил тут интересную такую вещь сейчас. Я не успевал вот этих вот всех моментах, но... Нет, сейчас. Так, все работы потом на выставку. Не вопрос, ну, может быть, не все, но одни из лучших. Selamünaleyküm. Bugün Kanalfilm'de ben bir sana sizlerle söyleyeyim. Bir masterclass. Sanırım sen görüyorsun bizde burada bir gadulka, susak hepsi gagavuzların motivleri. Институтам bunu gösterdik. Значит, Марина Павловна очень хотела бы нарисовали, чтобы село Кирсово. В данный момент, как бы это не имеет отношения непосредственно к рисунку. Вот. Но в этой технике, я не знаю, пейзаж можно делать, правильно? Можно. Стилизованный вот, пейзаж в этой легко. стилизованной, да, в этой технике можно, да, сделать стилизацию, стилизованно. Вот. И будет очень красиво. Кстати, есть, по-моему, работы такие. Есть. Так, bizde vakitla, teşin biz bakçıyız ne kadar bizde vakitla. У нас 20:50. У нас есть немного времени, мы успеем. 20:50? Да, уже 20:50. Прям пек чок аллем лайдером. Точно не успею. Значит, тогда я буду меньше задавать вопросов. Мы будем стараться. Ребят, выдержите, потому что я знаю, что конечный результат, он даст очень серьезный эффект. Дом на Мавради. Ох! Дом Ивановна. Что за материал, сейчас объясню на русском языке доступно и четко. Значит, это псевдогобелен. Значит, что здесь? Опилка. Дальше, здесь у нас ПВА. И, конечно же, краска. Это гуашь. Ну и, конечно, какая-то основа. В данном случае мы взяли фанеру. ПВА имеет в процентном соотношении довольно-таки большую консистенцию. Это важно. Вот. Ну вот что происходит. Еще раз хочу. Вот он. И Никита Зорков у нас. Добрый вечер. Ждал. Наконец-то дождался. Никит, мне тебе вот такой вот интересный вопрос. Наш контент постоянно, ну, как бы там ни хотелось, мы постоянно, ну, не то что преследуем, у нас есть желание дать этому контенту какой-то национальный окрас. Что же сегодня у нас происходит? Декоративно-прикладное искусство. Какой окрас? Значит, ну, насколько я знаю, этот инструмент пользуется у нас, ну, уже не первый, не один десяток лет, даже столетия. Гадулка называется. По-моему, на гагаузском кауш, кауш. На гагаузском кауш говорим этому инструменту. Гадулга — это балканское название. Есть сусак. Скажи-ка мне, вот абсолютно верно. Сейчас я посмотри, сейчас я расскажу тебе, что такое. Да, в принципе, что тебе рассказать? Ты историк. Гадулка. Гадулка. Это народный, как говорят, болгарский смычковый инструмент. Он используется для сопровождения танцев или песен. Кстати, на фоне у нас звучит он. Особым мягким звучанием он отличается. Вот, история его гораздо глубже. Происхождение гадулки связывается с персидской кеманчой. Мы же говорим кеменча. То же самое. Что-то интересное, может быть, знаешь об этом инструменте, потому что на самом деле он для нас очень родной и близкий. Не знаю, может быть, сусак, да, знаю. Но вот, не может быть, я не верю, что ты не знаешь, что такое гадулка или кеменча. Говорят, что это болгарский инструмент, но у нас гагаузы на нем очень частенько раньше особенно играли. И даже нынешний есть, и даже некоторые мои треки, которые я вот в плане, если брать музыкальную культуру, я использую этот инструмент, но он скрипичный, кайфовый. Узнай, пожалуйста. Вот. И по поводу сусака что-нибудь отпиши, интересная история его. Игорь Истаки, добрый вечер. Дом Иван, спасибо. Юлия Арнаут у нас здесь, класс. Юлия Арнаут точно знает, что это за музыкальный инструмент. Вот. Класс, спасибо, что все подключаются. Вообще откуда-то появляется энергия. Ребят, я вас очень прошу, выдержите, пожалуйста, еще 30, 35, 40 минут. Поговорим о многом. О многом поговорим, потому что, я так понимаю, ну, работа такая вот требует все-таки времени. Андреевич Георгий старается сейчас максимально быстро забить какие-то плоскостя. Никита, я бы сказал, что это инструмент О, вот здесь Gagauşça, Cana, peşin tamam bunu beklerdim. Ben söylerim sana Nikita Zorkov, Gagauşça sana bunu söylerim. Tamam ki bunun naş, bu soru şarkısını ben sana söyledim. Bekledim hani tamam ki bunu söyleyeceğim.
Я сейчас тебе переведу очень быстро. Я бы сказал, как ты ответил, я бы сказал, что это инструмент кочевников. Абсолютно верно. Вот здесь как раз, мне кажется, нормальная, объективная такой вот ответ, потому что присваивать данный инструмент какой-то конкретной нации, особенно последнего времени, ну, было бы, наверное, неправильно, потому что на самом деле это инструмент кочевников. Откуда он взялся? С каких времен? Если ты знаешь, если как-то можешь ответить, скажи, пожалуйста, чтобы не хотелось бы инструмент такой делать ярко выраженный национальный какой-то вот такой характеристику давать ему. Но здесь он реально, вот его звучание нам очень сильно нравится. Значит, Анастасия Андрееш, как всегда, великолепен, горжусь тобой, пап. Это тебе привет. Дочки, вроде они отличаются внешним видом. Да, согласен. Так, Марина Мажу, очень кропотливая работа, Георгий молодец. Леночка Акбаш показывает лайк. Да, работа кропотливая. Yalvarayım seni, Jor. Yakışar tutar hızlı yap zembiya sanem böyle insan çok da adormuş zembele baka ince vakitla biz işleriz. Bana gele sabaha karşı bir yetiştireceğiz mi başarma bu işe? А? Бара yetiştireceğiz. И Нарнаут с интересом смотрим каждый эфир. Браво, спасибо большое. Но вот это вот, честно говоря, для меня самого это что-то интересное. Персия, Авеста еще там описывался. Да, Никита Зорко, верно. Кстати, по поводу, вот мы как обещали прошлый, когда делали онлайн мастер-класс, Никит, мы говорили, что обязательно как-то надо будет определиться, вот какие-то некоторые исторические моменты. Единственное, я вот тебе скажу честно, уткнулся в такую вот небольшую проблему. В принципе, у нас такой, в любом случае, у нас творческий контент. Я как-то хотел увидеть, как можно исторически с историей его связать. И потом я, ну, как бы посидели, подумали. На самом деле, исторические некоторые моменты можно же реально с какой-то культурой смешать. Тогда-то будет тоже какой-то творческий момент там чувствоваться. Значит, очень сильно хочется узнать... Что можно связать, например, у наших совсем древних предков, у угузов. Там же тоже была культура. Там же тоже были какие-то инструменты, и там тоже, наверное, были какие-то изобразительные моменты. Очень хочется об этом узнать, как-то придумать эту интересную программу, чтобы потом выдать это в онлайн. Дарья Братунова. Мастер-классы музыкального плана проводите. Так вот, очень хорошо, классный вопрос. Значит, сейчас я вам расскажу. Мастер-классы музыкального плана проводить. Обязательно мы их будем проводить. У нас в перспективах это дело есть. Вот. Я думаю, что это будут мастер-классы по вокалу. У нас есть очень много хороших преподавателей, которые основы точно могут дать хорошо, красиво и фундаментально. Ведем переговоры, говорим на эту тему. Я думаю, что мы обязательно это сделаем. Тем более сейчас чувствую, что еще пару месяцев придется в большей степени жить в соцсетях. Ну и реализовывать себя. Это обязательно будет. Вот. Яркие цвета у нас пошли. Мы сейчас дадим немножко небольшую... Так, Марина Мажу. На «Не торопи, маэстро». Кстати, Виталий Анатольевич, можно и спеть. Очень интересно. Очень хорошо, да, крутяк. Вот в следующий раз, я так понимаю, что круто прям. Прям так сказали, можно спеть. Не могу, потому что микрофон наш студийный стоит там, чтобы Георгию было легче объяснять. Кстати, он сейчас будет объяснять, я думаю, минут 5. А спеть уже в следующий онлайн. Кстати, и также... между прочим, еще Гагауши да сюда. Вот, я наконец-то дождался. Вот я уже, кстати, копаюсь у себя в телефоне. Замечательно есть у меня. Чё, Гюзель Витарий? Эсмет Заатов. Ой, вот так вот. Теге Тремселя. Эсмет Заатов, это... Я хочу сказать, на самом деле, это близкий, не только мой друг. Замминистра культуры Крыма. Для нас честь, что он сегодня смотрит. Bakır sağ olasınız İsmet Bey. Pek sevinir canım hani sen bakırsın lan biz yaparız. Hepsi bu can işleri biz yaparız Gagavuzya'dan. Sana bir büyük selam sağ olasınız.
Çok iyi seviyorum seni tutarım aklımda açan bir sil kere gittiydik. Восточный базар, Крыма. Таran Гджистада, gelsin vakit olsun. Ирина Пайдойлова. О, давай, даем обязательно. Внимательно смотрите, это классная вещь. Так, Никита Зорков, это будет очень тяжело сделать, так как культура и культуры сильно перемешаны. Никит, прошу тебя, давай какие-то общие моменты, чтобы не сильно усложнять. Вот я, например, я знаю благодаря Шанти, Сашке, я знаю, что оказывается у Огузов было вот такое вот, ты видишь меня вот это, вот этот инструмент, оказывается, тоже имеет отношение к Огузам. Я не могу понять, почему, как он называется, как же он называется, господи. Ой, Ромка Ягупов на нем часто любит работать, играть, это солист группы «Сдоб Шиздуб». Так, кстати, Виталик в этом году заканчивает университет и сумел давать мастер-класс по музыке. Ирина Пайдоева является моим непосредственным преподавателем по вокалу. Жестковато, сложно мне об этом говорить. Ах, жаль, не стал луча на повороте. Но ничего, хотя бы меня научили пару еще ноток набирать. Марина Семенова. Завтра откроем новую онлайн-выставку картин из фонда региональной галереи, так что приглашаем к просмотру на странице Главного управления культуры. Замечательная реклама. Домна Мавради пишет, Домна Ивановна, Дрымба? Дрымба, точно! Походу это похоже. Это, вот эта штука, это Дрымба. Никита, вот Дрымба, вот это такой классно. Вот у нас, я говорю, вот, не знаю, знаете, ну, Ром Ягова многие знают. Ромка, кстати, на ней очень хорошо играет. Такой, да. Васи Гарчу Дрымбы. Давар, абсолютно верно. Этот имеет ли отношение, почему до Гагаузов Дрымба? Есть у нас Дрымба, Варм Дрымба, Няндо, Бильмерем, Геормедем. Ищи Педим Таберда Керет. Где ее можно, ну я не знаю, я ее обязательно найду, и у меня в треке Дрымба будет звучать 100%. Придется к Ромке обращаться. Так, по поводу онлайн выставки картин, обязательно посмотрим, надо узнать время. Хомус, Роман Кара говорит Хомус. Наверное, это второе название. Ну да, в принципе, Дрымба, Хомус, может быть. Еще, вы знаете, это на севере Чукчи или кто там они вот играют. Видимо, это откуда-то тоже как-то оно все вот так все переменялось, перемешалось. Георгий, и она тещина апс. Что ты сейчас делаешь? И, пожалуйста, максимально еще Варды, те дом, да, те Васигаш Сюляр, Варды, Дору. Георгий, Анна, наши не апырсим, ялваримся, я так изым башырдан жиши абакоры. Дуерманит башырдан здесь точно зира выше, ол мартейс хызлы. Онлям yapmaya yavaştan халатладина суму олмеру. Вот, перехожу на русский. Эта техника не позволяет большой скорости, надо вылаживать ее аккуратно, кропотливо, иначе теряется форма, а потеряв форму, естественно, работа превращается непонятно во что, но я стараюсь как бы побыстрее, не знаю, как получится. Но я думаю, мы в конце, ну, может не сегодня, а завтра мы уже готовы ее выложим. Если мы уже сегодня не успеем ее, хотя я постараюсь максимально, сколько смогу сделать это все, выложить. Вот. Надо было мне, наверное, придумать попроще композицию с более большими какими-то цветовыми пятнами и не дробить, я что-то перестарался, наверное. Но хотелось как бы показать немножко наш юг в этих цветах, в этих инструментах, в этом сусаке. Вот. Не используя какие-то моменты, оно и не прочувствовалось бы, наверное, так вот. Так, хотелось по технике немножко объяснить, если кому-то интересно.
набирает цвет, желательно брать максимально темный, с него начинать. И высветлять это все по ходу, если у вас есть что-то похожее по тону. Потому что высветлять проще, чем затемнять. Если у вас светлый тон, вы его просто-напросто потом очень сложно будет затемнить со светлого. А с темного высветлять легче белилами там, например, или там более светлыми красками. Вот. Это так на заметку, если кому-то это интересно. Я вот хотелось бы сейчас вот прям, я вот вижу, как раз появились очень много. Никита Зорков назвал Варган, Комус. Да, вполне возможно. Дрымба есть коллекции Петковича. Марина Семеновна говорит, да. Вот есть Вася Гарчу, пишет Тамай. И еще пишет Томск, старичок когда-то играл. Дрымба есть, да, мы написали, торопить шедевры, это понятно. Значит, Никита Зорков, Варган и Комус это больше шаманская часть. Вот да. Здесь я с Алекстаном не согласен, что они были шаманами. Слушайте, ну, тут вопрос как бы, я даже не знаю, но вот, это имеет отношение к язычеству, правильно? Каким-то языческим моментам. Ну, я не знаю, это, по-моему, истоки это неплохо, это очень даже хорошо. Вот. Я хочу вам всем задать вопрос, вот всем тем, hepsine kim teşindi bizimle katıldı bugün. Ben göreyim çok var naş soru, şlayder, teşin bakırız naş. Ince ileri doğru gıcık bizde hepsi. Я хочу вас всех спросить, пожалуйста. Вы сможете выдержать еще час? Потому что я так понимаю, что техника данной работы подразумевает за собой немного больше количества времени, потому что мы готовы были в течение часа уложиться, но вот я так понимаю, что, наверное, все-таки немножко дольше. Если вы готовы, мы можем сделать вот что сейчас. Сейчас разделить данный онлайн на две части. Или же, ага, смотря что вы называете язычеством. Хорошо, сейчас, Никита, поговорим. Вообще интересно. Значит, так, Атанас Карачебан. Виталик пропустил мое сообщение. Даша Братунова из Вулканешт, профессиональная вокалистка. Согласен. Согласен. Ага, это мы к чему? Сейчас бы как бы вернуться назад, чтобы я понял саму суть. Никита Зорков, смотря что вы называете язычеством. Василий Гарчу инструмент. Нет, я ни в коем случае не говорил, что инструменты языческими можно называть. Нет. Ведь до любой религии люди в любом случае верили. Правильно? Yok tuta религия тарafından hep kadar... Нет, пиво вы не пьем. Роман Кара пишет, придется сбегать еще за пивом. Ромка, сбегай, если ты не на... Как это называется сейчас? Очень... Сейчас это... такое актуально. Если ты не на карантине, конечно же, сбегай. Но если ты на карантине, сиди дома. Лучше никуда не выходи, потому что сам понимаешь, какая ситуация. Вот. По поводу моментов, ведь когда-то ведь религии не было, не знаю, 2000 лет назад. Я человек религиозный, потому что религия как раз дает мне возможность держать себя в каких-то необходимых, это не рамками не назовешь, но в каких-то необходимых моментах, чтобы совсem uç söyleyeceğim Gagauşça yok nasıl söyleyeyim hani kendimi doyum eşek gibi ama açan ben çekerim sersem olma. Инди eşeklerde duruyor ya burada ince onlara söylemeye unuttum ince ona отдельно. Вот эти закрывают глаза, которые, чтобы не путаться, не уходить налево-направо, гитмянный уровень. Шуры, açan eşekler koyuyor şur. O bile kendi yolunu, вот и религия как раз дает возможность идти прямо по пути. Значит, языческими. Ведь язычество, я ни в коем случае язычество, это же не какой-то негативный какой-то момент, это тоже непосредственный момент. Четко. Я вообще вижу язычество, это непосредственное общение с трансцендентом. То есть, это ветер, небо, земля, деревья, космос, наверное, другие планеты. А тут многомиллионная, тысячелетняя какая-то история. Вот это вера. Я вижу язычество, это как вера. Да, там есть какие-то определенные постулаты, какие-то моменты, которые тоже необходимо было придерживаться. Но язычество для меня вера. Вот, то есть я не вижу в этом ничего негативного, ну, кроме каких-то жестких. Изначально язычеством называли зороастризм. Ах, Никита, заходишь так из-за огня. Они любители прыгать через огонь, да и огонь у них священен. Абсолютно верно.
Никита, я тебе скажу, что у нас, у гагаузов, до сих пор сохранилась очень интересная такая традиция. Она называется кахмеджики. Гагаузча сюлюджа. Значит, 40 раз через костер, 40 стаканов вина и посадить 40 клубней картошки. Никит, ты прям в цвет попадаешь. И через огонь мы прыгаем каждый год. У нас эта традиция называется кахмеджик. Видимо, дошло оттуда. Ведь Васи Гарчу говорит, язычество это тоже религия. Да, своего рода тоже, да, абсолютно. Абсолютно верно, какие-то постулаты, какие-то необходимые правила. Не вопрос. Вот. Я не знаю, вообще веру нельзя разделять, наверное, на какие-то там язычество или это религия. Вера, она есть вера, и, наверное, она имеет свой язык в разных аспектах. Через язычество, через религию, через еще какие-то моменты. А и у религии есть куча других каких-то вещей. Но Бог един. Не хочу сейчас уходить вот в такие моменты. Хотя творчество к этому непосредственно имеет отношение. Атанас Карачибан пишет: 11 июля вылетаю домой, сажусь на карантин, я обратно, хотелось бы поучаствовать. Итак, 11 июля. Так, карантин, сколько у нас длится? Надеюсь, нет, надеюсь, что... Я надеюсь, что 11 июля уже Атанасу Карачибану не придется сидеть в карантине. И вот 11 июля он прилетит, 2-3 дня дома, покайфует, побалдеет. И может быть 15-го, 11-го, может быть, не знаю, мы найдем один вечер и обязательно... Атанас Карачибан. И я очень сильно хочу, прям пеки стерем Никита, сейчас, Никита, я обязательно. Атанас Карачибан, Атанас Тесюлücam. Обязательно. Я töle canım ister. Bir skulptür tarafından yapma bir küçük bir töle bir güzel bir iş. Hangisi size gösteriyor önce duyma yerlerinden. Мастер-класс. Мечтаю и надеюсь, что у нас здесь обязательно случится, когда на самом деле мастер, профессор Атанас Карачибан покажет, для меня это будет за честь, мастер-класс по скульптуре. Но если у него будет желание нарисовать портрет, ни слова ни в коем случае. Я обязательно еще сегодня об этом поговорю. Я очень рад. Но я запомнил, 11 июля. Итак, сейчас до романа дойдем. Никита Зорков отписал: да, я знаю, Александра, поэтому и полетела в Иран. Все из-за традиции в Гагаузии. Как бы по поводу Сашки я скажу огромное ей спасибо за то, что она имеет такую интересную силу. Она имеет силу духа и не знаю, откуда она все это берет, вот эту энергию, но, скорее всего, знаю, но говорить пока не буду, но Сашка старается, но есть, не знаю, к счастью или к сожалению, некие границы, моменты, которые сложно будет поломать эти рамки, но я знаю, что Саша этого обязательно добьется. Никита, я также знаю, что это при твоей помощи обязательно. Это произойдет, и мы по этому поводу еще обязательно сделаем какие-то моменты, связанные с онлайном, не совсем. Мы поговорим об этом обязательно. Вот, кстати, по поводу Атанаса мастер-класса по скульптуре, ура, Геннадий Коса пишет, ждем, крутяк. Дарья Братунова: Атанас Дмитриевич имеет в виду меня. Я из Вулканешна, живу в Петербурге, хочу тоже очень домой. Атанас Дмитриевич, вам большой привет. Ура! Мы здесь все собираемся. Топланы Гагаузлабр, да? Соцсети. Тракас, это очень круто. Это хорошо. Давайте, слушайте, ребят, toplanın. Yakşarstı. Söyleyin ne zaman diye Atanas söylemiş hani 11'inde gelecek. Ben sanırım hani oturacağız diye buradayım. Да yapacağız bu işleri. Кстати, насчет вот Дарья, вот ты из Вулканешта, я так понимаю, ты имеешь отношение уже к музыкальной культуре. Почему бы и не сделать онлайн-концерт твой, если у тебя есть треки? К нам подключилась Юлия Вовчик, всем привет. Дарья, я не знаю, приедешь с Питера, обязательно приедешь, дай нам знать. Мы можем организовать для тебя онлайн-концерт, но опять же контент у нас
должен иметь какую-то гагаузскую окрасочку, ну немного, чуть-чуть. Ни в коем случае я не националист, но я очень сильно люблю, не знаю, свой национальный колорит, это самое. Geçsiniz bittiğini söyleyeceğim Гагаузча, çöybeki beni anlamчку, ama вопрос нации. Вы знаете, вот все-таки опять перехожу на русский язык, вы знаете, вопрос нации. Не знаю, сложно вообще вот так все генерить, но надо в любом случае корни свои. На каком языке ты думаешь, вот это, наверное, имеет отношение к национальности, потому что любой язык имеет какую-то свою принадлежность. Вы знаете, я на старости своих лет начал чувствовать и осознавать, что пока я был до определенного возрастного контингента, ну, до возраста, я как бы в любом случае думал в 70-80% на русском языке. С каждым годом, с возрастом я начинаю думать, голова одно полушарие, в общем 50 на 50. Полушария смешались, но суть-то одна и та же. Дарья Братунова, я вам сегодня писал по поводу... Все, Дарья, понял, услышал. Мы с тобой говорили по этому поводу. На гагаузском языке песня, но это будет в личке. Подключился сейчас к нам Виарел Дон Танаси. Ах, Виталий Анатольевич, шалом. Ну, спасибо, зацепил. Виарел, тебе привет. Подключайся до поедя декоративно-прикладной искусство. Благодаря вам, Виталик, скоро появятся свои песни. Ну, знаешь что, честно тебе скажу, я буду являться только проводником, Дарья. Толкать энергию и посылы, и вообще идеи, наверное, все-таки, Дарья, придется тебе. Я буду просто являться проводником. Обязательно. Подожди, мы еще в воскресенье, когда ты выложишь основную какую-то концепцию, обязательно посидим. Вот у нас подключился Денис Бабурин, привет. Ребят, я так понимаю, у нас по... времени, наверное, еще час, но работа, которую делает Андрей Георгий, начинает все-таки принимать какую-то уже такую среднюю форму. Цвета появляются. Работа не сколько сложная, но сколько кропотливая. Вы все это видите. Денис, привет, Бабурин. Ждем от тебя вопросов. Только не спрашивай, это акварель или гуашь. Пожалуйста. Это не масло. Это имитация. Дарья Братунова. Дарья, мы поговорим это в воскресенье. Там уже дальше все остальное посмотрим. Но посмотрим. Значит так. Денис Бабурин, в ожидании твоих вопросов обязательно ждем. Что же ты задашь на этот раз? Сейчас, подожди, дайте мне влезть. Тут столько вопросов, столько вот я не успеваю за всем этим. Но хотелось бы сейчас вернуться к Георгию. Что это за цвет? И что это? Данный момент... Салатовый, да? Да, в данный момент надо как-то разделить листья этого цветка. Гамма то же самое, контрастный раз. Да. По контрасту работает. Может, кто-то узнал, что это за цветок. Очень характерный. Вот Алексей Каратези написал «Сусак, вижу на композиции». Отлично. Но там есть еще у нас, как мы говорили, гадулка. И, по-моему, там яблоко или помидор? Яблоко. Надо было ярче. Бабу. Да. Вот. Никит, все-таки мое предложение по поводу сочетать историю с какими-то культурными моментами, это было бы очень круто. И, наверное, я думаю, что, может быть, через недельки-две как-то надо все придумать, сделать так, чтобы все в онлайне. Не только я один здесь как бы вел, но и чтобы мы вместе, ну, через Zoom или еще через что-то, как-то вели какую-то общую дискуссию. Вот. По поводу Сусака, как бы до конца ты мне... Расскажи, пожалуйста, о Сусаках. Какую-то информацию, да? Я вот, например, знаю, что у нас в Сусаках хранили соль, сахар. Что еще? Сусакларда. Значит, Сусакларның içinde bizde тарла. Суйда тарла. Да, и вода долго держалась у нас в Сусаках. И до сих пор, кстати, Марина Мажу пишет, это чертополох, сейчас над чем работает
Андреевич Георгий, да, может быть, вполне возможно. Öyle mi? Marina'yı söylesene bana. Genger söyle. Marina'yı söylesene bana nice Гагаушей söyleme. Чертополох Гагаушей nice. Денис Баборик, да богата земля наши талантами. Ну, ты, кстати, в этом же списке, так что... Колючка Гагаушаба. Söylesene. Генгер. Вот ты сейчас услышала, ищи ты ничего дело, Гагауш. Вот, кстати, это вот эти вот у них цветки розовые, да? Фиолетовые. Фиолетовые. Больше. По ним, между прочим, гадали. Вы знаете Да, об этом? они гадали, и еще я помню, гадали на любимого. На любимого, когда цветки обрезали, вырезали и ставили, что он зацветет, что не зацветет. Да. Вот эта традиция Гагаузларда vardı. Да, Genger, doğru Alexey, Karateriz yapmış Genger. Ben tutarım açan küçükken gengenleri öyle toplardık, onlar da keserlerdi, hangisi büyücük dikende. Hangisi büyücük diye Valera Ivan'la katıldı bize. Genger, hangisi büyücük bilmiyorum, явкую bulacaksın, olsa bulacaksın, sevdayı, sevgili, ipten tutamam hakkında. Традиция, кстати, по поводу этих цветов колючек, у нас традиция, она, походу, я так понимаю, тоже своего рода языческая. Это когда эти цветки у нас собирали, обрезали их, стригли, точно, их стригли. И на утро, если он вырастал, значит, ты найдешь свою любовь. Эта традиция у нас то же самое оно было, я с детства это помню. Вот, абсолютно верно, Игорь Стей говорит, да. Никита, у нас такая традиция была, она и я не знаю, до сих пор она существует, когда вот этот цветок, когда этот цветок под утро, по-моему, нет, вечером его брали, срезали, обстригали, и если встали в воду, если он рос, значит, можно было найти свою любовь. Наверное, это какая-то тоже языческая тема, может быть. Генгерь, да, но это растение называется генгерь. Значит, так, что же у нас dальше? Ролики Alvarım senin hatta hızlı yetiştirencis. Ben bakarım hani bizim Гадулка gülerek öyle bakar. Bize de güler hani der hani yetiştirencis Ali. А там еще плоскостя у нас довольно-таки долго будут ходить. Ну, формат. Как бы небольшой формат, но в любом случае. Мелочи берут больше времени, чем большие форматы. Да, чем больше. Ребят, если вы готовы нас выдержать еще где-то, я не знаю, ну в течение часа, может быть, сможем? Olacak mı işte bana gelir И у нас, если нет батарея сядет на фотоаппарате, вы дадите нам возможность ее сменить, ну и мы как-то что-то там постараемся сделать, как-то заменить эфир. Задавайте vопросы, soruşlar varsa. Ben beklerim Türkler bize katılsın. Var çok arkadaş benim. Опаньки, Андрей, я ложу медбанат, ищем меня Амнавр. Burada. Амнавр наш. Кто сообщит? Ага, 100 сообщений, ну короче там какая-то фишка есть. Гамма цветовая у нас на основных, всех основных 8 цветах. Ребята, припоминаю в очередной раз, что это онлайн-мастер-класс псевдо-габриэль, материалы опилка, ПВА, гуашь, самому интересно, тоже у нас как оно получится. Сейчас идет очередная грунтовка следующих плоскостей. Есть точка обычная, синтетическая, ну и конечно же гуашь. Хотелось бы Значит, Виталик, подсоби Георгию. Ой, господи, я бы, конечно же... А почему бы нет? Может быть, сейчас попробую, но думаю... Нет. А, я понял. Фишка какая? Вы знаете, я вот сейчас расскажу это по поводу подсоби. Я уже говорил, когда-то был такой момент, буду говорить на русском, обязательно на гагаузском. Федька Кулиш подключился. Шинян Аладжан, Гарафай, Шарапан, жизни. Так, ковал, кстати, используют? Да. Ковал используют обязательно.
Значит, у нас сейчас, пока я говорю, сейчас сделаем попытку решить некоторые технические моменты. Батарею сейчас понимаем, но не обращайте внимания, что в эфире кое-что исчезло. По поводу ковала. Да, ковал у нас обязательно используется. И это, кстати, считается тоже один из наших национальных инструментов. Так оно и есть. Вот. Марина Паруш пишет у нас по поводу вина. Вино не пили раньше в этих сосудах. Наверное, не знаю, я лично помню, что у меня бабушка, дедушка в сусаках хранили соль, сахар. Вот. И я помню, по-моему, они кидали туда еще и рис. Вот, с водой нет этих моментов, не помню, но для меня это тоже было что-то новое, когда вода в сусаках может быть. У нас был сусак, да, абсолютно, Марина, помню. Сусак, мама в нем держала соль, да. Я помню это, бунут термокоммуна. Насколько я помню, в таких сосудах жидкость долго греется. Абсолютно верно, Филипп. Полностью традиционный иранский инструмент, Никита Зорков пишет. Ты имеешь в виду полностью традиционный иранский инструмент, это ковал? Ну, в таком случае хотел бы спросить, Никита, вот в Иране зарегистрирован этот инструмент как национальный. Года какая? Я понял, в Иране ковал. Какие года, я не знаю, какое время он был, как бы считался, что это чисто традиционный. Потому что у меня почему-то складывается ощущение, что ковал тоже может иметь отношение к кочевным каким-то моментам. Духовой инструмент. И, может быть, все-таки кочевники тоже что-то похожее имели у себя. Ну, не знаю, под рукой или под душой, как бы там ни было. Может быть, все-таки ковал тоже имеет отношение все-таки к кочевникам. Я не против, что он считается реально иранским инструментом, полностью традиционным иранским инструментом. Да и, в принципе, Иран, мы тоже к нему имеем отношение. Хотелось бы узнать побольше об этом. Вот, у нас дальше идет, к завершению. Ведь сейчас пока работают все мелочи, ты şimdi biz bitirestiğe derler bizde. Потом пойдут более большие общие какие-то моменты. Ребят, задавайте вопросы, интересно, что будет дальше. Вино. Вино я не слышал, по поводу Марина Павловна говорит, вино хранили в сусаках. Не могу сказать. В бочках точно, до сих пор. Парни, ну-ка подскажите, где вы базируетесь сейчас, если в гости приеду? Это закрытая база, бункер, 150 метров под землей, дресс-код. В общем, в личку отпиши, четко координаты скажем. Сейчас не можем говорить об этом, потому что реально мы как бы при данной ситуации стараемся соблюдать карантин. Но в личку отпиши, обязательно скажем. Вот. Что же дальше? Нет, маска не поможет. Маску одевают только инфицированные люди. Надеюсь, ты здоровый человек. Мы принимаем сюда только в... Как они называются, господи? Резиновые вот эти дела. Противогазы. Строго противогазы. Вот, работа. Как бы отошли немножко от темы. Жор, скажи мне примерно, сколько работ ты уже сделал вот в этом жанре, в этом направлении? Примерно. Ну, штук 20 точно. Около 20 работ. Ну вот я так примерно подозреваю, формат около 50 на 50 квадрат. Мы уже потратили больше часа вот на это дело. Вот, и если это, я представляю, квадратура, например, 2 на 2 или 3 на... Там 2 на 3, 2 на метр, это будет сколько? Так, до 3 человек можем. Так и есть. Мы на студии не больше 3 человек. Так и есть, мы работаем здесь на расстоянии больше 1,5-2 метров. В прямом эфире у нас уже, смотрите, что происходит. Псевдогобелен. Олеся Барладян. Поможет только дизайн. Так, господа.
Вопросы дезинфекции какого-то не медицинского направления обсуждать сейчас не будем. Я вообще отсутился, пожалуй, в личку, да. Да, Федька, давай лучше всего в личку, потому что гагаущий качать все не лайкно. И на Арнаут очень красиво получается, и я надеюсь, что вы все дождетесь. Да, ребят, все сидим дома, кайфуем, смотрим, что происходит. Жора наматывает, накручивает сейчас очередной колер. Вот, и сейчас в дальнейшем будут набивать эту основу. Я сам в ожидании, как же все получится, потому что напоминаю, что эта работа останется у нас, здесь, в студии Колай. Повесим ее обязательно в самое видное место. Вот, давайте вопросы, ребят, давайте тему выберем на такую, чтобы она была либо историческая, либо она была имела отношение к творчеству. Оно вот красиво получается, да, абсолютно верно, пока красиво, я думаю, что конечный вариант будет еще лучше. Какие затраты на вот данное произведение искусства? Затраты самые большие это гуашь. Все остальное, опилка это, я не думаю, что это затратная вещь. Клей ПВА он сегодня тоже не очень дорогой. На гуашь, к сожалению, хорошая гуашь. Какой-то некачественный гуашь вообще не советую начинать даже. Ну вот, давай я сейчас раскрою небольшой секрет такой маленький. Значит, гуаши так, они в принципе-то отличаются, да, пигментами. То есть и недорогая гуашь, она имеет неяркий цвет. Она, когда сохнет, она превращается в мыло. Немножко подороже гуашь, пигмент чуть покрепче. Более высокая гуашь, например, но вот если посмотреть пигменты, вот есть Сонет гуашь, классный, Санкт-Петербург, но она имеет свои пастельные какие-то моменты. А вот Никита говорит, не думаю, что слишком далеко в древность. Ковал это инструмент пастухов, был один известный Оглани в Иране, и снова Персия, захороненный. Вот, смотри, Никита, у нас есть такая традиционная песня, когда русская Огла. Оглани, Огла, посмотри, там я так чувствую, что такая связь есть. Вот, и пастухи, да, пастухи. Пастухи у нас тоже есть. До сих пор у нас есть пастухи, которые до сих пор работают и до сих пор Трунгаль Дерлана, ну это молдавская, наверное, да? На гагаузском пастух, Чобан, не Чобан, это тоже Чобан, Чебан, это оно такое уже ассимилировано, что оно и молдавское, и гагаузское, как-то я не знаю, что происходит. Ага, Тебзяя katıldı Yunus. Да, Занатиля Юнус, сялям сана. Методика создания. Кем придумана методика создания? Ну вот сейчас. Юнус Саула Сяндани katıldı. Федя Кулиш Чебан. Да, Чебан, гагаузский, да, молдаванчик Чебан. Не знаю, мне кажется, это какое-то смешное ассимилированное слово. Гагаузский Чобанда, Чебанда. Ну, бильмером. Мне сложно в эти моменты заходить, не до конца понимаю. Так вот, по поводу гуаши, вот я сейчас хочу договорить. Давайте я вот, это ни в коем случае не реклама, просто, это что врать, снова. Это реклама, буду говорить как есть. В Камрате я покупаю гуашь в магазине Канцлер. Почему? Потому что там есть она разных видов. Есть и недорогая для деточек, чтобы не попадать сильно в денежные средства, в денежный эквивалент. Также есть хорошая профессиональная гуашь. Магазин Канцлер, город Камрат. Кому нужно, обязательно подходите, покупайте. Когда же мы будем делать закрытые мастер-классы, я обязательно опишу вам в личку, где и что и как. Вот. Никита Зорков, да, связь прямая, только он после воином стал. Ну-ка, Никита, ну-ка мне... Сыртмач, вот. Абсолютно верно. Вася Гарчу сказал сыртмач. Марина Парус сыртмач. Дору, да, сыртмач. Никит Пастух, ну, как бы не хотелось бы мне уходить так в религию, но честно тебе скажу, пастух, реально настоящий пастух — это великий воин. На примере кого говорить не буду, чтобы не уходить в религию. Но быть пастухом — это надо быть на самом деле сильным духом. Ты сам это прекрасно знаешь.
Татьяна Челеби тут отписалась на каким-то Челеби на языке, вот что-то я не могу здесь понять. Постараемся сейчас перевести. Но с Ираном на самом деле я ощущаю себя. Сыр. Дороти, Федя Кулич söyledi. Разве не от слова сыр? Это разве не... Матч больше по коровам. Сыртмач, да, больше по коровам. Мы же говорим сейчас, ну, в большей степени, koyunlar Бобаналар için, токулар için. Вот это имеющее отношение к овцам все-таки, ну, козам, к овцам. Да, ну, сыртмач это похож, да, это больше всего на коровье стадо, вот овечье. Я думаю, Никита услышал, о чем я говорил, что связь прямая только после войн стал. Ну, Атанас Карачебан. Фарси. Чобан иранского происхождения. У нас много арабо-персидских слов. Фарси. Согласен, абсолютно верно. Хотелось бы узнать историю. Насколько это до нашего тысячелетия практиковалось? Очень интересно. Никит, пожалуйста, расскажи об этом. Интересно. Вот. Теперь возвращаемся обратно к нашей работе. Пока готовятся ответы, или ответы на вопросы, или сами вопросы. Андрей Георгий уже ставит близкие нам цвета. Да, Василий Гачев, сыртмач, спец по коровам. Пастух, не знаю, трудно сказать, это спец, но пастух обычно пасет. Ну, конечно же, пастух можно пастухом назвать и тот, который пасет коров. Но мне кажется, у нас сегодня шло вот по поводу стада овец там. Давайте без козлов. Да, чобан, спец по овцам. Марина пишет верно. Значит, у нас голубой сейчас небесный цвет выставляется. Голубой цвет, гёк, небесный, гёк-гус. В этот цвет принципиально Георгием был сегодня выбран, потому что это колористика наша гагаузская. Небесный цвет, цвет неба. Этот цвет также присутствует у нас на флаге. Bizim böyle renk. Вот. Бывает мастихина. Вот этот инструмент мастихин, расскажи о нем, пожалуйста. Вообще он служит больше для Живописцев. Я думаю, что он изначально не был создан для живописи, хотя его сейчас очень начали практиковать в этом направлении. Я думаю, он больше служил для того, чтобы счищать краску с палитры. Но это мое мнение. Но сегодня он очень универсальный стал такой вот инструмент. И во многих отраслях там живописи, там изобразительного искусства, так скажем. В общем, он очень сильно помогает. В данный момент вот я пользуюсь им. Он очень мне удобен в работе. Потому что я не знаю, чем бы можно было вот так вот выложить ровно, чтобы оно лежало, выровнять, например, там форму. Я нашел его, этот инструмент, самым удобным в данном случае. Вот. А насчет голубого цвета я вам еще один момент расскажу. Это был, если вы обратили внимание на старые наши дома, фронтоны все в одно время очень сильно красили в синий цвет или голубой. И у меня как-то состоялся разговор с взрослыми там людьми. И оказывается, это символизировалось, тоже связывалось с цветом неба. Вот. Такая вот информация. Вот тут у нас, кстати, сейчас перехожу на другую тему. Никита Золотов отписывает, что есть гипотеза, что
Чобан, понимающий язык животных. Это гипотеза, согласен, такой вот. Значит, все-таки язык животных, это все-таки имеет отношение, к язычеству, может быть. Вот. А почему его нет? Я до сих пор разговариваю со своей собакой, я тоже, как можно сказать, что понимаю язык. Хотя она меня не понимает, но я ее понимаю. Значит так, Никита Зорков отписывает: арабских слов вряд ли в гагаузском языке, потому как предков огузов с семитами, а арабский язык это семитская группа, не контактировали. То есть, получается, предки огузов с семитами не контактировали, потому что арабский это семитская группа. Так, я чуть запутался, но в принципе почти понял. Так, Марина, по поводу рисования потом. Какой-то своеобразный натюрморт из опилок. Федя Кулиш. Ну, это опилки или... Да, это опилки, да, абсолютно верно. Да, это опилки. Смесь ПВА с гуашью. 100%. Вот, и это псевдогобелен. ДПИ. Декоративно-прикладное искусство. Тещинды söyleyeceğim size yani. Хочу повториться. Andreş Georgi çalışır resim okulda, uşak okulunda üretiyor uşakları. İşin bugünkü de günde biz düşündük önce uşaklara vermek yerine ben göreyim hani bizde bir az uşak ama yaşlı insan hepsi katlı. Никита Зорков, даже в названии населенных пунктов. Очень мне интересно, ты имеешь в виду на населенные пункты Гагаузии или вообще? Если, давай на примере каких-то. Вот если интересует, я могу тебе сказать, назвать какие-то населенные пункты. Мне интересно провести какую-то параллель. Вот, опилок. Значит, у нас, в принципе, George, sen bana söyle, çok mu tabi bizde var iş? Var. Ne kadar vakit? Там капана доросли. Ну, Доллар. да. Дальше пойдут у нас основные цветы. Да. А? Да, тут Ну основные можно будет по-быстрому, да, сделать? я постараюсь, чтобы это не Ага, то затрагивать. есть сейчас были такие мелкие моменты, где было все-таки сложновато. Ребята, обращайте внимание. Получается, конечный результат, я думаю, будет, ну, как минимум, клевый, классный. И очень будет приятно смотреть на это дело. И повесить, может быть, в доме вообще, мне кажется, как какой-то декоративный элемент, просто супер. Так, даже в названии населенных пунктов. Никита Зорков, Бессарабии. Бессарабии, ага. А вот Вася Гачи пишет Чаршамба, Першембе, персидские слова. Так, чтобы я сейчас не запутался, мне самому просто такой вот маленький скромный экскурс исторический. Хотелось бы Пешкер Фарси. Да, абсолютно верно. Никит, ты мне просто сейчас объясни. Ой, господи, как бы мне сейчас правильно, адекватно, вернее, правильно, более компетентно задать вопрос, чтобы я сам мог понять. Ой, господи, не скажу, что я компетентен в истории, но вот персидские слова Чаршамба, Першембе. То есть получается, что огузы пока кочевали, дошли до Персии, зацепили эти слова и впоследствии дальше начали их применять. Надеюсь, ты услышал и хотелось бы как бы... Ну а пока у нас Георгий. Так, Атанас Карчебан. Языки не вирус, язык огузов состоит из тюркизмов, арабизмов и персизмов. Ребята, начинается тема очень серьезная. Никита Зорков, Казакле. Если ранее считалось, что от тюркского племени, это не так. Казаяк это байдарка, переводится с персидского. Ничего подобного. Но я думаю, что это одна из версий, или это все-таки точно такой подтвержденный факт. Да, на персидском. Но почему дошли, а они оттуда вышли? Подожди, огузы. Меня интересует,
Огузы до Персии шли или они вышли из Персии? Меня это также интересует. Мы как раз, кстати, так плавно переходим на тот онлайн, о котором я говорил с Никитой. Вот, ну, интересно в истории, что мы входим. По-прежнему у нас дальше Андрей Георгий раскладывает очередной цвет. Скорее в гагаузском нынешнем языке тюркизмы. Где бы вот увидеть вот эту грань смешения, как все смешалось с тех земель. Ты имеешь в виду Персию? Или откуда? С каких земель? То есть до Персии огузы когда шли? Понял. Персы огузов конкурировали с персами. Предки огузов. Знаю, такие интересные исторические факты, которых я, в принципе, еще до сих пор не знал. Я вас просто очень сильно попрошу, как бы не хотелось бы это все переводить в историю, но я очень сильно хочу, чтобы каждый из вас, просьба вернее, пусть это будет ваши, как бы вот, ответы или вопросы, пусть это будет пока смотреться как одна из версий. Почему? Потому что не хотелось бы потом, немножко ошибаться. Никита Зорко пишет, что гагаузы это индоевропейцы, они же не тюрки. Надеюсь, это одна из версий, которую было бы неплохо услышать. Алена Леонова, если такой интерес к происхождению гагаузов, может провести онлайн с историками? С удовольствием, но опять же, вот сейчас я сейчас пока отойду, пока Георгий у нас работает, пока он максимально старается быстрее сократить вот этот объем работы. Если такой интерес, вот Алена Леонова пишет, если такой интерес к происхождению гагаузов может провести онлайн с историками, с огромным удовольствием я готов провести этот онлайн. Но я очень сильно надеюсь, что это не будет некая вот борьба между версиями или между какими-то конкретными, четкими, доказуемыми моментами. Сейчас революцию, не знаю, сложно, наверное, сделать, ломать какие-то рамки. Хотелось бы услышать много версий, а там уже, пусть хотя бы на интуитивной форме люди воспринимают. Я с удовольствием это готов. Вот Василий Гачев пишет, у Фердуси в Шахнаме так и сказано, все в мире Туран, остальное не Туран. Юнус Гюреш Саутсян, да? Федя Кулиш, Никита, то есть ты не хочешь сказать, что чем ближе 21 век, тем больше преобладания тюркизма? Я ближе к версии с янычарами. Ребята, не уходите так далеко. Для этого мы сделаем отдельный онлайн. И я вас прошу, никакой ругани у нас не должно быть. Давайте рассматривать все эти моменты как версии. Как одна из версий. Наша история гагаузов очень запутанная, что мы с Балкан, что наши предки турки. Но это понятно. Марин, в данный момент я вот чувствую, что здесь есть люди, которые участвуют в данной дискуссии, как люди, которые знают, что такое история, компетентные. И Никита пишет, я, к сожалению, не знаком ни с одним историком из Бессарабии. Никит, как бы мне не хотелось бы получать по башке, потому что я знаю, что есть у нас много историков из Гагаузии. И, кстати, один из них мною очень сильно уважаемый. Я не хочу проходиться по фамилиям, потому что завтра-послезавтра начнется какая-то желчь непонятная. Вот. По поводу истории, это вопрос такой относительный. Как бы вот эти все пласты доказывают. Давайте, я предлагаю более такое мирное решение. Просто выкладывать версии, и вот какая версия будет более такая вот правдоподобная, фундаментальная, основана на каких-то археологических моментах, или еще на каких-то вещах, которые четко будут доказывать, что это именно так, то это будет здорово. Вот Никита пишет, к сожалению, да, вот, Федька, да, мы не ругаемся, да, попытка найти какую-то истину, хотя правда у каждого, наверное, своя. Потому что я знаю, тюркологи, аугузоведы, там есть много моментов, которые не до конца понимаем, и сейчас, если такие очень жесткие моменты какие-то выкладывать, это будет, как минимум, не знаю, на волне какой-то воинственности или ломания рамок. Хотелось бы услышать много версий. Ребят, дайте нам вернуться в наш прямой эфир по онлайну. Пожалуйста, скажите, завершать ли нам данный мастер-класс по ДПИ, декоративно-прикладному искусству,
или продолжать дальше, потому что времени мы уже держим вас, сейчас я посмотрю сколько, мы держим вас уже целый час 48 минут. Я понимаю, что надо будет потом чем-то разбавлять, что мы сейчас и делаем. Атанас Карачебан пишет: не морочьтесь, в русском языке столько тюркизмов, что нами не снилось. Наука языковые семьи определяет по сказуемым. Это единственная консервативная часть предложения. Пожалуйста, ребята, вы слушаете одно из мнений. Почему бы и нет? Вот. Продолжаем. Олеся Барладян говорит, продолжаем. Ребят, я знаю, что в записи потом будет, многие, надеюсь, дома попробуют вот данную технику прикладного искусства. Вот. Хотел бы сказать, что все вот эти мастер-классы, которые мы делаем, это опять же, я, так вот, опять не буду лукавить, говорю, что все мастер-классы на данный момент делаются у нас преподавателями Камрадской детской художественной школы имени Дмитрия Ивановича Савостина. Все участники данных онлайн мастер-классов являются квалифицированными преподавателями с образованием и с многолетним опытом работы. Поэтому не хотелось бы обсуждать компетентность данных мастер-классов, но это на самом деле я просто хочу немножко порадоваться и похвастаться. Могу ли я? Имею я право. Так, Дарья Братнова пишет, продолжаем, отлично. Русский язык надо уметь, это Федя Кулиш. Ага, понятно, другая тема. İsterim söyleyeyim ana dilimden siz. Bende pek çok ben de bilmiyorum hani nereden çıktılar. Bilirim ama utanırım söyleyeyim. Ben kaç isterim olsun. Tanıyım Gagavuz ama teşin dönerim gene. Genelde bizde görgü yapır, çalışır. İsterim gene sorayım ne kadar vakit bizde var. Sonra söyle bize makar bir 30 ne kadar 40 minut dakika ne kadar başlama bu işi. Bana gelir ziyade olacak. Ziyade olacak. Lazım sana yarın sen bana söyle. Yaklaşan oradan кибербиш katılacağım işe. Значит так, мы продолжаем дальше. Ребят, кайфушечка получается, я вижу, как красиво все, потихонечку. Все очень просто. На 1 сантиметровой фанере, материал ПВА, гуашь, опилки, псевдогобелен. Да, долго, но это еще так, максимально стилизованные формы. Атанас Карачебан, я извиняюсь по глаголу. Ребят, давайте так, дабы дать возможность Георгию все-таки завершить сегодняшний вот этот мастер-класс, поговорим на эту тему. Никита отошел в сторону, мне очень интересно все-таки мнение Никиты. Как бы, почему вот как было сказано у тебя, такая вот интересный момент, такая интересная вещь, обузы соперничали, там, или как-то противовес шли. Ой, как там, я уже забыл. Персом, вот этим. Почему так происходило? В чем вообще вся эта проблема была? Вот, и хотелось бы немножко узнать. Сейчас мы пишем на латынице, а раньше писали на кириллице. Мне очень интересно, каков был язык наших предков, вернее, какая письменность была. Мне вот это очень интересно. Расскажи немножко, хотя бы чуть-чуть. Потому что это эволюция, по ходу, не знаю, до кириллицы, наверное, на каком-то письменности мы. Так, Инна Арнаут, спасибо вам, Виталий Анатольевич, и вам, Григорий Юрьевич, большое за ваш труд. С радостью всегда ждем на уроки, ждем новый учебный год. Обязательно это все будет, дай бог нам всем здоровья, мы 100% доживем. Вот хотелось бы, конечно, вживую, воочию преподавать, но вот пока в данный момент вот такие условия у нас. Никит, пожалуйста, я задал как бы вот такой вопрос, мне хотелось бы услышать ответ, письменность какая все-таки была у наших предков. Я помню кириллицу, потому что, родился в постсоветском пространстве, писали на кириллице, потом наступил какой-то момент. Вот это прикладное искусство, вот мы параллельно и прикладываемся. Да, Атанас говорит, да.
Ага, вот Вася Гачу пишет руническая письменность. Никита, подключайся, хотелось бы знать. И вообще, вот интересно, как все-таки звучало, ну не знаю, звучал язык аугузов. Тоже мне интересно, какое было звучание. Ну, я думаю, культура, вот хотелось бы к творчеству, к культуре. Там, наверное, тоже пели песни, там, наверное, были какие-то тоже музыкальные инструменты. Какие были музыкальные инструменты? Как звучало все. Интересно, как говорили, какой был язык. Я так понимаю, что гагаузы сейчас внутрь себя впитали столько разных культур. Тархона, Помашкова, тексты ганаузов, памятники Васе Гарчу. Да, Вася, я так понимаю, в истории там хорошо углублен. Никита, подключайся, хочу твое мнение услышать. Вот. Что у нас дальше? Дальше у нас идет очередной слой. Ну, наверное, не так уж и много. Ребята. Ага. Так, Федька у нас отписывается. Вот еще. Кстати, я хочу раскрыть еще одну очень интересную способность. Вернее, я не знаю, это дар или, может быть, это талант. Можно так назвать. Андреевич Георгий умеет также очень хорошо рисовать шаржи. Шаржи, это очень интересно. Почему я поднял эту тему? Потому что он как-то рассказал мне момент. Ну, вообще-то был звонок мне и сказали, а вот вы могли бы приехать там на корпоратив, и пока идет корпоратив, нарисовать какие-то там портреты. И я понял, что портреты писать на корпоративе, рисовать, это будет, наверное, долго. И дело в том, что, признаюсь, шаржи я не особенно сильно умею рисовать. Но я знал, что Жора это делает. Вот был такой интересный случай. Жора, расскажи, пожалуйста, о вот этой истории, когда тебя пригласили. Знаешь, такая интересная вещь, на Арбате везде шаржи рисуют. Но в данный момент ты попал как на корпоратив. И вот расскажи, как оно все происходило. Подошли люди, я уже понял, ну как понял, в принципе мне намекнули, что это был Виталий Анатольевич, инициатор предложения, чтобы я в этом поучаствовал. Ну, я предложил вначале нарисовать их. Посадил, нарисовал, людям очень понравилось. Вот. Ну, они меня пригласили на свадьбу. До начала свадьбы там как бы, как вариант, как, ну, развлекательный такой, так скажем. Была там у них в программе, они с удовольствием это все приняли, восприняли. Вот. И когда я начал, честно сказать, я не ожидал, что построится очередь. Ну, правда, единственное, что я успел, наверное, штук 6 шаржей нарисовать, потому что там тоже было определенное там время, как бы. Но, честно говоря, я думаю, что те, кто был на той свадьбе, было что вспомнить. И до сих пор, наверное, кто имеет мой шарж, вспоминает. И думаю, с удовольствием. Такую практику у нас, вот я вот первый раз попал на такое. Правда, люди были не местные. Местная была невеста, наверное. Поэтому и это такое было новое, потому что, скорее всего, тот, кто проводил эту свадьбу, наверное, у него была такая идея. Или у молодежи где-то видели или гуляли где-то на какой-то свадьбе, такое вот было. Но сам факт, что как вариант развлечения, очень такой интересный, забавный, не знаю. Людям понравилось. Я думаю, что если где-то у нас здесь пробовать применять, пойдет как вариант для того, чтобы было веселее на свадьбе, наверное, интереснее. Вот. Что еще сказать? Ну, не знаю, но меня, например, очень удивило, потому что у нас народ немножко, так скажем, более консервативный. Но люди садились, несмотря на то, что где-то кто-то смеялся, может, над чем-то. Ну, нормально так все, как бы интересный такой опыт был.
Что еще рассказать? Вот, кстати, интересная фишка сейчас будет. Вот сейчас я быстренько пройдусь. Это прикладное искусство, вот мы параллельно прикладываемся. Это, да, руническая письменность, это было от Василия. Так, Федя Кулич, я думаю, вся система сломалась при царе, а как было до этого? Ох, Федя, не знаю, вот ждем. Я все-таки хотел услышать от Никиты, все-таки у наших предков какая была письменность и как примерно все звучало. Так, Алисия Барманян, я бы тоже хотела, чтобы Георгий на меня нарисовал шаш. По поводу шаша, историю мы услышали, это очень здорово. Вот сейчас как раз таки, я вот думаю, вот, знаете, вот даже Жор, наверное, не знает, но не думал об этом. Но сейчас будет конкретный такой вот интересный момент, факт, где я вот задам ему вопрос. Как я и говорил, что эту вещь может сделать, в принципе, любой, правильно? Да. Да, сесть, начать работать. Вот сейчас будет такой вот интересный момент, где я сейчас оставляю микрофон, подхожу к Андрею Георгию, беру в руки мастихин, он мне даст задание, я обязательно ему помогу сейчас, чтобы доказать, что реально я, например, это буду сейчас делать впервые. Я буду это делать впервые, и сейчас мне хочется попробовать, дабы доказать, что на самом деле псевдоговелен может сделать, ну, в принципе, ну, любой человек, да? Мне сейчас не нужны будут особенно сильно какие-то навыки изобразительного момента, потому что рисунок уже набит. Я возьму мастихин, инструмент, и присоединюсь к Андрею Георгию, и мы попробуем забить эти плоскости основные при, конечно же, его четком руководстве. Вот сейчас посмотрим, что у нас будет происходить дальше. Я, к сожалению, не знаю, успею или не успею зачитывать ваши сообщения. Но давайте вот посмотрите, как мы будем сейчас работать в две руки. Я буду на телефоне смотреть. Нам нужен мастихин. Да. А большой? Нет, желательно маленький. Микрофон. Это совсем маленький. Ты запаришься выкладывать. Как пойдет? Да. Так. Я понял. Так, итак, я вот делаю такие попытки, перескакиваю, не знаю, видно, не видно. У меня в руках мастерок. Я сейчас буду пробовать, докажу, что это может, в принципе, любой человек сделать. Так, все. Значит, Георгий мне показывает, над чем, что мне делать. Сейчас я приму рабочую позицию. Так, аккуратно. Да, я быстренько, ты занимайся тем. Значит, я так понимаю, мы должны грунтовать по линии. Не обязательно. Не обязательно по линии. Аккуратненько, формы не ломая. Вот так достаточно будет, да? Да. Так, все. Так. И сейчас, я так понимаю, у меня есть колер, цвет. Сейчас я что-нибудь обязательно сделаю. Хочу иметь отношение к этому делу. Брать как? Мастихином? Ну да. Мастихином. Я выкладываю сюда. Максимально много? Или чтобы хватило? Еще выкладывать? Ну, конечно, там есть куда растягивать. Так, есть куда растягивать. Я сейчас сделаю даже, как хочется, руками. Но, видимо, из меня штукатур. Тонкий. Так. Ой, Бакури не хочет. Вот так. Я буду вот так делать. Этого достаточно будет или все? Все. Все. Главное, сюда не... Я понял. Для этого у нас есть пальцы, руки. Ага, и мне нужно удерживать рисунок. Да. Грунт у нас все нормально. Толщина слоя какая у нас?
Ну вот рядом. Ага, рядом. Это много. Да, я сейчас растяну это до Кирсова. Так, растяну по грунту. На самом деле, да, работа такая вот, честно вам скажу, суетливая. Но я сейчас наберу навык, и дома я думаю, что у меня стена 2,80 на 5 метров. Я думаю, что в течение получаса я ее обязательно сделаю. Так, так. Вот здесь я буду аккуратненько. Просто вот. заталкиваешь. Да, я просто аккуратненько заталкиваю. Заталкивать это хорошо. Так, смотрим внимательно. Те söyleyeceğim Gagavuşça'da. Yavaş yavaş te bu мастерокла. Да, я заодно буду. Кстати, еще один термин. Эргеледжи, растущий лошадей. Да, это тоже близко. Пасущий. Да, пасущий лошадей, пасущий, да, абсолютно верно, к Южно-Гагаузской Северной Германии. Обаньки, Южная Гагаузская Северная Германия, это какой-то... Привет передает Вова. А, это Вовка, ага, Вовка Тодоров передает нам привет. А то он так прям четко определил, Южная Гагаузская Северная Германия. Вообще все. Да, вот. Все равно задано. Да. Так, мы же сейчас занимаемся эвакуацией. Так, псевдогобелен. Так, есть тонкие моменты, где я чувствую, что я буду косячить. Ну, дабы время... Все. Вот скосячил. Так. Скосячил уже, да? Нет. Не, я стараюсь аккуратненько. Удерживаю линию. Здесь нормально? Все, да. Так. А все видно, как мы здесь трудимся? Да, есть. Все видно, трудимся. Так. Да, burada var hiç bu. Ben size söyleyeceğim. Burada var işleme terlerim şimdi. И слайдерсис, burada что, лайдеркина. А вы еще попробуйте разговаривать и вести. Как бы... Господи, боже ты мой. Да, все-таки штукатурить намного легче, поверьте мне. Кладка, фундамент, там все остальное, это легче намного. Ну, физически сложнее, но вот психологически, вам честно скажу, как бы тут надо уметь медитировать. Да, вот так все нормально, так вот я вот как сейчас сделал. Сиди, так, походу я скоро буду мастером гобелена. А у нас так, так. Южная, так, это по моей части я мастер-декоратор. Это у нас Владимир Тодоров. Ага, опаньки. Так, ну раз так, Владимир Тодоров у нас подключился к онлайн-мастер-классу. Он сказал по поводу мастер по декоративке. Владимир, когда ты приедешь с Южной Гагаузской Северной Германии, я думаю, мы сделаем с тобой хороший, шикарный мастер-класс. Это однозначно söyleyeceğim sana lazım olacaklar etmeye Gagavuşça. Она dilinde. И я также еще знаю, что Владимир Тодоров не просто занимается ну, понятно, что он занимается декоративной шпаклевкой, но он также имеет отношение к музыкальной культуре. Хотелось бы, чтобы он сейчас об этом рассказал немножко, пока мы здесь занимаемся декоративной штукатуркой. Хотя моменты сложные. Ребят, я стараюсь. Тем более понимаю, что я сегодня должен заплатить 1000 евро за эту работу, чтобы она осталась у меня на студии. Вот. Но так как я при этом принимаю участие, она будет стоить 999 евро. Ага, тебе телочек ся? Я покурю. Да. Так, вот я не нарушаю. Все? Джиджика. Между прочим, такими полосами тоже вариант такой вот прием делали, чтобы более-менее был похож на гобелен. Ага. Можно взять на вооружение. Но это сложно делать. Берем? Ага. Вот смотри, я тоже сейчас буду стараться, чтобы мы как бы... Вот здесь тоже синий... Нет, синий только вот здесь, да, получается? Да.
Блин. Так, ребят, вы обязательно, кроме каких-то моментов наших, обязательно, я не знаю, кто у нас дождется завершения данного... Вот темнотем Рим. Обязательно. Те sana yardım edeyim. Вот. И мы сейчас... Все-таки, вы знаете, вот сейчас идет работа на выносливость. И на выносливость не сколько нашу, потому что мы можем, как люди творческие, без еды, без питья и без всего остального круглыми сутками заниматься созиданием. Мне интересно, насколько вы выдержите вот то, что мы сейчас пытаемся сделать. Так, где у нас южный салам с Северной Германии? Вовка, ты давай не забывай, я там по пульту тебе задал сегодня вопросы. Так, лады, я на прогулку. Найтвиш, на уши вам спасибо, время быстро прошло бы. Найтвиш? А, Найктвиш. А, ну да, ночную прогулку. Понял, спасибо, что с нами был сегодня. Ты еще вернешься с прогулки, мы будем еще, я так понимаю, в эфире. Потому что у нас работы еще куча здесь. Мы еще будем, я думаю, еще даже под утро сад беща каршы. Чан даяклар тадурджик. Horozlar ta yötecik. Biz de burada çalışıyoruz. Ben şimdi çekelim düşünmen hiç ben katıldım de bu işe. Burada Тайлин olacağı yapma bir штукатурка. Нет, ну это шутка, конечно же. Вот. Ага, тебе burada oldu Джиджи. Ага. Ребят, ну мы уже набираем. Так, на днях будет премьера «Королева Южной ночи». Всем нашим гагаузским девушкам, женщинам посвящается. Вовка, я знаю, трек слышал, очень хороший. Я жду, когда он будет на гагаузском языке. Это будет тоже круто. В ожидании. На днях это четко может даже анонсировать трек свой. Не вопрос. Мы обязательно его послушаем. Вот. А вообще, зачем вот я вот так... Значит, у меня Васька написал: лады, я на прогулку. Это было. Да, не, я понял. Васька, не уходи бы. Al tüyle parça fanera da ceket yapma bu işleri be. Niçin sana gezmeye orada be? Getir ceket işleme yap evet orada bir parça dekor. Так, тебе вода не сулямос. Он прям yapma. Aha, dur. Şöyle Aha. geçiyor ki. Ben nereye yüte? Bıktım doğum alma diye böyle. Ага. Yerim Dillen bırakıyor şimdi öyle de. Ayakçı. Ayакча. Так, ребята, у нас набирает все форму. Вернее, какой-то результат. И он у нас довольно-таки неплохой. Так, явок. Не, сделаем. Сейчас будет хепси гюзель. Вот. Между прочим, кто-то может уже успеть и поужинать, и пообедать. Кстати, пока у нас завершится работа, кто-то может сходить на фитнес, спортзал. Хотя лучше вам не уходить, потому что все тонкости как раз именно сейчас и раскрывают. Вот тебе лет yapma. Блин, а щапы. Вот. Реально это делается? Если это перевернем, можно заканчивать. Пока башидан здесь. Гагаузы всегда должны все заканчивать. Я думаю, к полуночи мы это все сделаем. Да, в следующий раз, ребят, ну сложно на самом деле. Ну не сильно. Время, по времени. Так, и Зрители что говорят? телезрители что у нас говорят? Что у нас там? Ребят, вы, пожалуйста, задавайте какие-то вопросы. Может быть, я не успеваю. Но эта фишка очень клевая. Мы будем сниться вам даже во сне, чтобы вы знали. Потому что это дело у нас будет долго еще идти. Мы как бы угадали с форматом, я имею в виду по масштабам, но немножко со временем
далее. Ну, в принципе... Ну, вы поспите немножко, а потом, когда проснетесь, выходите снова в онлайн. А так-то красиво все получается. Buraya geçersin boyayla yerinde. И стараемся как-то. Да, я понял, что разговаривать гораздо легче. Как бы модератор это неплохо, но знаете, вот практически какие-то моменты все-таки нужны для того, чтобы как-то концентрироваться. Gücük öyle. Burada dil mi pek su var? Да, мы войдем в историю онлайна, да, по времени. Комментарии. Так, ну-ка. Вернулся в комментарии. Так, я не все вижу, к сожалению, до утра Сабадан. Да, может быть. Скорее, наверное, несложно, просто приноровиться нужно. Да, абсолютно верно. Что за материал? Кошка мраморная? Не крошка, крошка, нет. Потрясающе, да, спасибо большое. Я вам скажу, это не крошка, это обычные опилки, ПВА и гуашь. Поверьте мне, что получится скоро вообще круто. Надо бы как бы чуть-чуть дождаться вот этого вот завершающего эффекта. Тут не так уж и много осталось времени. Вот. И у нас такой вопрос принципиальный. Все-таки мы обязательно сегодня завершим эту работу. Вот. Почему? Потому что Gagauzlar açın çıkıdırlı işleme bitki yadım. Bitki yadımla başlasına işini. Вот. Но я вам скажу, честно говоря, получаю удовольствие от этого в данном случае. Вот клево. Но опять же я знаю, какой будет у нас конечный результат. Конечный результат будет очень классный. Будет красиво. Очень красиво. Уже красиво получается. Вот, кстати, она начинает обретать уже такой завершенный вариант. Ну да, согласен. В данном моменте, ну, вот, при такой работе, ну да, необходимо терпение. Своего рода. Ну, а терпение, оно откуда берется? Когда ты видишь и знаешь, какой результат, и вот понимаешь, что вот можно вот через терпение, да, реально получить результат. Грунтовка ПВА. Спрашивают, какая грунтовка. Грунтовка обычный клей ПВА. Вот. Ну, знаете, да, на самый момент, в данном случае, да, мы немножко как бы могли бы формат взять немножко поменьше и давно бы уже завершили свою работу. Ну, почему-то хотелось вот показать более-менее как бы вот, ну, немножко масштабнее. Вот. Напоминаю, что это псевдогобелен. Если у вас есть вопросы технического порядка, каких-то технических моментов, не стесняйтесь, обязательно. Я надеюсь, видно, что я тоже как бы размахиваю тут мастихином. Да, да, я защищаю категорию маляра штукатура. Вот, и декоративного шпаклевщика. Вот, я вам скажу, что песни легче шуметь. Sorry. Простите. И иногда выскальзывает ненормативная лексика, потому что в руках не все удерживается. Так, и так. Все-таки какие-то определенные навыки здесь, ну, должны быть точно.
Я думал, что у меня до сих пор они росли с того, но сейчас я начинаю сомневаться. Потому что здесь определенно все-таки терпение просто необходимо. Учитывая то, что я как бы вот, честно вам признаюсь, как бы имею отношение к акварельной живописи, там у меня все гораздо немножечко быстрее происходит, как у кроликов, знаете. Вот. Но здесь все-таки эффект есть свой. Есть какой-то, даже я вам скажу, что такая, можно назвать это динамической медитацией. Главное здесь не похерить ничего. Все хорошо. Gagavuş'ta söyleyeceğim de şimdi mail olarım. Uygunluk yok, nasıl söyleyeyim, belki uygunlukta yetiştiremedim uygunluğu devleti kapma. Ama mayıllık var. Var bir zorluk. Burada yakışmır, buyurmaz yani buyur arkana, ben burada sanırım hani başaramayacağım bitkilerin işi. Yani çayım, кофе. Эта работа, скорее всего, будет покрываться моими нервами. Потому что В ней присутствует клей, и поэтому нет смысла покрывать еще лаком. Да, Олеся, в ней присутствует ПВА, когда это все, вот это произведение искусства, оно подсохнет, оно такой вот, примет такой твердый каменный порядок. Так, что-нибудь, так, когда что-нибудь, дайте мне так, будет, эта работа будет покрываться лаком. Я думаю, что нет, но можно и покрыть лаком. Altın ellerin var Vitaly. Bak, kuş kol zeri. Gözümden bile anladım seni. На сушку сколько времени? Саула, сколько времени уходит на сушку? Сутки. Сутки? Сутки? Ну, как бы, ребят, это ПВА. Вот. Какие вкусовые качества у данного материала, мне интересно. Есть ли спирт? Присутствует ли спирт вот в этих всех материалах? Спирт? Да, ну, какие-то антибиотики. Потому что я пока я работаю, я начинаю пьянеть от удовольствия, вот признаюсь вам честно. Вот, и даже появляется некая такая вот огромная минимальная агрессия, когда же, блин, я это все завершу. Вот. Но однако же мы... Нет, вы знаете, тут совсем немного. Конечно же, в книгу рекордов Гиннесса наши участники, которые сейчас вот в онлайне сидят, не попадут, но я вам скажу, что вы все будете героями. Вы дотерпите, и у нас еще немножко остается времени. Вы просто посмотрите, как прикольно все получается. Вот это надо получать удовольствие от этого, когда реально этим заниматься. Ну, относительно, конечно же, но вы знаете, все-таки какой-то вот такое вот, будем так, творческое удовлетворение. Передать, да, в эфире у нас, да, Василий Килиогла. Обязательно хочу ему передать привет. Sağ olasın, seni katıldın bize. Sağ ol. Bugün bizde online master-класс. Я не догагающая, не дарущая. Это мастер-класс по декоративно-прикладному искусству. Имитация гобелен. С ярко выраженными национальными какими-то моментами или колоритом. Я вроде başlayacağım. Хотя, в принципе, это можно сделать. Он будет держать, но это как... Тебе вот здесь есть мелочи, которые я чуть-чуть как бы немножко переживаю.
İki yılan sarıldı Gençeriviyen beline Gençerivde varıyor Yolcuları çağırıyor А ушам olsun. Добрый вечер. Это как бы вторая часть. Но в любом случае я вам покажу. На самом деле, вот я вижу у нас здесь... Ой, выдержало всего несколько человек. Завершение. Ребят, вы извините, чтобы вы держали здесь эфир уже больше 2 часов. Да? Или час? Сколько нам? 2 сколько? 2:40. 2:40 час. Ребят, я вам показываю яркое доказательство, что я принимал к этому непосредственно участие. Значит, сидел, работал, помогли. И вот сейчас как раз наступает тот момент, когда мы наконец-то подходим к завершению данной работы. Напоминаю, что это декоративно-прикладное искусство, это онлайн-мастер-класс Андрея Георгий, преподаватель Камарадской художественной школы, детской имени Дмитрия Ивановича Савостина. Это псевдогобелен. Работа в 4 руки Геннадий Кыса писал, да, это было в 4 руки. И слов было много. Ребят, ну не так сложно, надо просто иметь терпение. А так-то красиво. Вы обратите внимание, Гагауши Сюлиджан, если нужно удалить какую-то часть, каким образом? Юлия Вовчик спрашивает. Только свежим. Пока свежая работа, можно удалить, можно смыть, можно начать заново. Пока работа свежая, Юля, можно все удалять, ничего страшного. Можно также добивать. Debüyün geldi vakit. Açan biz daha çok 2,5 saatinden çalıştık. 2,5-40 dakika öyle mi ben anladım? Da başırdayız işi. Bugün isteyip söyleyeyim Gagavuşa masterclass oldu. Saat kaç vakit ben bilmiyorum tabi göre bakamın görebilirim. Bana gelişinden bir yarım 11:50. Öyle mi? 2,5 сааттан daha çok. Очень красиво, Юлия Вовчик, спасибо тебе большое. Вот обратите внимание, мы сделали все-таки бюн башырдык, мы показали. Истории Василий Кириллов, спасибо большое, Гагаус. Аллары. Alacak. Юля да var. Гагаузская тематика. Ребята, 2:40. Это жестко. Самые выносливые до сих пор с нами держались и держатся. Мы же уже завершаем. Давайте, пожалуйста, накидайте, кто остался, аплодисментов Андрею Георгию, потому что на самом деле труд, который требует немалого времени, вот, и немало энергетических затрат. Обратите внимание, мы сейчас показываем ее, как она будет смотреться. Вертикально ставить не будем. Вот, Тебакан. Замечательная, декоративная работа. Наши бурда чизели. Гадулка, сусак, алма, беземотлар. Аплодисменты у нас от Ины Арнаут, от Олеси Барладян. Вообще здорово. Давайте подтягивайтесь. Мы пахали. Юлия Вовчик. Мы пахали больше 2 часов для того, чтобы вам показать то, что можно сделать из простых опилок ПВА. Ну и, конечно же, гуаши. Ну и, конечно же, внутренней, душевной, духовной энергии. Василий Килиогла, браво, Сауласанес, Юлия Вовчик, превосходно. Ребята, это псевдогобелен, это то, что мы сегодня сделали. Мы старались для вас сегодня почти 3 часа. Вот мое доказательство. Я специально руку мыть не буду и показывать. Да, я имел к этому непосредственное отношение. Виарел Долтанасия, Сал Калаверс, молодец. Я вижу, что все-таки Олеся Володян, мы старались. Господи, боже ты мой, мы старались. Надеемся, что это будет не последний онлайн в данном контексте и с этим жанром. О, ребята, Анастасия Андрееш, ты лучший пап. Настенька тебе, батя, кайфуй. Говори спасибо, мало.
Тебе спасибо, дочь. Вот, видишь? Бабка у тебя в истории входит, а он всегда входил в ее историю своими какими-то шагами, да, поступками. Я еще забыл рассказать вам об Георгии. Он, кроме того, что занимается и шаржем, и рисует, он и пишет и акварелью. Кроме того, что преподает в Комрадской художественной школе. Так же самое он занимается изготовлением ювелирных изделий. Отличный рисовальщик. Я вот сейчас всю целую рекламу, сейчас как смогу, так и дам. Ребят, при любых вопросах обращайтесь, не стесняйтесь. Хотите в Колай, непосредственно в личку скину его телефон. Вот сейчас я должен сделать нафиг рекламу. Я ж oldu Atanas Karaçıban sağ ol sandım hani sen yattırma Atanas burada yanlışlık bizimle. Геннадий Кыса, молодцы. Ребята, это был реально легендарный марафон. Не знаю, больше 2,5 часов. У меня и рот устал, мало того и руки. И языки не знаю. Я не знаю, как я буду отдыхать, но я буду рад, что мы дошли все-таки. Мы все-таки показали вам конечный результат. Мы думали, что надо будет разделить на 2 части. Нет, все сделали сейчас и разом. Это Tvorческая студия Kolay. Hepsi наши yapılır. Sanat stüdyası Kolay'da. Beklerim açan Atanas Karaçoban. Gelcik Gagauzi'ye. Açan bir sonundan beraber yapacağız diye burada da tabi master class. Bekleyin. Sanırım hani çoğu hani bizimle büyüm burada katıldı. Bizimle bir şey yeni kendi yaşamakta bulmuşlar. Duymuşlar hem gördüler. Отдельное спасибо, конечно же, я хочу сказать отдельный респект Зоркову Никите, потому что он всегда участвует. И Никита, готовься через 2 недели, может быть максимум 3, обязательно сделаем замечательный такой онлайн, какую-то дискуссию. Но она будет исторического порядка, но обязательно будет иметь какие-то творческие традиционные моменты. Это будет важно, очень хорошо. Вам огромное спасибо. Жорик, Жор, hadi başır bu işi ben unutlayayım şunamba. Я просто... Говори, самый классный одним и долгим дублем. Да, точно. Георгий, я söyle birkaç laf sen şu. Спасибо, дорогие, самые выдержанные наши зрители. Все, что я хотел показать, я показал на ваш суд. Дальше решайте вы. Стоит ли внимания такой вид творчества? В плане декоративно-прикладного искусства. Вот. Что еще хочу сказать? Этот вариант псевдогобелена очень хорошо смотрится в интерьере. Можно использовать разных размеров. Вертикальные, горизонтальные. Какие как бы душе душа пожелает. Также можно использовать не обязательно в таком ярком варианте, там, да, можно какие-то более спокойные цвета выбрать, тоже смотрится очень здорово. Вот. Еще раз повторюсь, очень, когда эта работа высыхает, она очень теплая, она очень приятная, на нее очень приятно смотреть, она дает очень положительную энергию, так скажем. Вот. Ну, а я в свою очередь хочу вам сказать огромное спасибо, что вы выдержали нас. Sağ olasınız hepsiniz Angları büyük katıldı bizim de bu büyük haliz bir büyük işe ama hem büyük işi siz bilirsiniz kim yapar. Bugünkü günde yaptı 2 kişi ben de katıldım de bu işe. Bugün. Sanırım hani 1-2 haftadan sonra olacak tabi online masterclass. Sağ olasınız Duzana студиясы Kolay. Это мастер-класс. Ребят, вам всем спасибо огромное. Ой, как я рад, что эта работа останется именно здесь, на территории студии Творческой Kolay. Sağ olasınız hepsiniz. Берегите себя. Здоровичка вам всем. Здоровье самое главное. Sağlık size, hepsinize. Allah versin. Zanat Студиясы Kolay.
Сал Джилан, до свидания. Мы ждем вас на следующий онлайн мастер-класс. Bir de kavalcı çocuk alacağım. Sen de yaşan yeme olacağım. Yedi uşak anası olacağım. Seni o zaman alacağım. Konunos, torneler konunos, sorayım size olumu, olumu, stoyan olumu, 9 yıl oldu gideli. 9'da haber gelmedi, torneler lavını bitirmez. Türkler de geldi köyün içine, köyün içine, orunun yerine. Bir kava insan kavası koydular o kavayı yere. Küçüğü toplandı dolayına, birici tanımadı stoyanı, mamusu yengeride tanıdı stoyanı. Daldan dala ip gerediğimi beklemedir sedim. Hop yarımyaz geldi, çarşıya kerez geldi. Bir oka kerez aldım, sevdiceğime az geldi. Ta yarım aldım, tamani geldi. Kızlarına gelinin büyük bası var. Kız da diyor beni güzel. Kız da diyor beni güzel. Gelin da diyor beni güzel. Çeki diğer bunlar suda gitmez. Kaşlarlar yolda yolcu yolcu bre yolcu diyorlar. Kızma güzel yesa gelin yolcu da diyor onlara. Kız da güzel diyor ama, kız da güzel diyor ama, gelir de kızdan da güzel. Çekil yer bunlar gene gitmez. Kaşlarlar yolda yolcu yolcu bre yolcu diyorlar. Gelinim güzeldir ama, gelin de güzeldir ama, kız da gelinden da güzel.